Мне мои подруги говорили белорусские: молчи, будь умной. Качанова – это агент русского мира в верхах. Нашим студентам, нашим звездам, которые прошли такой конкурс, она там про план Далиса говорила, они там вслух ржали над ней. Единственная священная корова был, конечно, Лукашенко. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Рода, вы на канале ТОК. І сёння мы з вами размаўляем з дацэнткай, палітолагам, гісторыкам Розай Турарбекавай. Роза, вітаю. Добрый день. Як вы апынуліся ў Беларусі? Замуж вышла за белоруса. Як вы познакомились с мужем? Наше знакомство состоялось вообще в сказочном месте. Есть такой зальцбургский семинар известный, американцы его делали и продолжают делать. В Зальцбурге это такая часть примирения Европы, в частности, Зальцбург – это Австрия, где проводятся разного рода семинары на очень актуальные темы с политиками, с журналистами, то, что называется public opinion makers, по разным очень там таким темам. И тема семинара, на котором мы познакомились с Павлом, была Race and Ethnicity Models for Diversity. То есть расы и этничность, модели для разделения буквально. В общем, смешная история получается, что на таком семинаре мы познакомились. И самое главное, что этот семинар проводится в знаменитом Леопольд-Шлосс, это значит дворец, да, Леопольда. Это там, где снимался знаменитый голливудский фильм «Звуки музыки». Как раз о любви, о сопротивлении против фашизма и так далее и тому подобное. Это там Оскар получила Джулия Эндрюс, кажется. И вот в этом дворце мы познакомились с мужем. Там у нас как бы начались отношения, которые закончились в том же году заключением брака 27 декабря. Но перед этим я ездила знакомиться с его родителями в Севастополь, а перед этим еще я защитила диссертацию, получила диплом. Это было мое такой пункт, что вначале я должна защитить диссертацию, только потом я могу выходить замуж. Вот так и случилось. Поэтому нам, как говорится, есть что вспомнить. И мы своих детей возили в этот дворец, в Австрию, показывали, где их родители познакомились. И, конечно, для организаторов Зальцбургского семинара это было таким событием. Они нам долго писали об этом и просили нас фотографии, чтобы использовать это в качестве такой, не то чтобы рекламы, но да, в такой истории того, к чему может привести Зальцбургский семинар. Вот, собственно, наша история знакомства. А як бацькі вашего мужа вас приняли? Очень хорошо. Я благодарна его семье за то, что они меня приняли безо всяких, я бы сказала, условий каких-то и ограничений, потому что вы должны понимать, что все-таки люди старшего возраста, у них могут быть свои какие-то представления, и, может быть, даже предрассудки. Мы все-таки очень с Павлом разные с точки зрения воспитания и с точки зрения того, что мы представляем абсолютно разные части Советского Союза, а тогда уже независимые государства. У нас есть разница в возрасте. Вот. И в общем и целом это и с моей стороны, и с его стороны это все равно, что было брать кота в мешке фактически. Мы плохо знали друг друга на самом деле. И это могло бы показаться каким-то безумием. Но его родители меня приняли очень хорошо. Возможно, потому что его родители очень интересовались историей, искусством. И в этом смысле я сдала экзамен. Условный экзамен, конечно, я шучу. Экзамен у меня принимал мой свекр. Он меня спрашивал, что я знаю об истории Севастополя. Вот. И мы с ним долго обсуждали такие темы, как начало Крымской войны, русско-турецкие отношения, история флота. И он удовлетворился тем уровнем знаний, которые я ему предоставила. Я ему предоставила даже автореферат своей кандидатской диссертации. Он внимательно с ним ознакомился, не стал задавать вопросы, сказал в общем и целом хорошо. И они нас стали торопить, чтобы мы как можно быстрее заключили брак.
потому что хотели быть свидетелями его. Но, к сожалению, в Севастополе ни у меня, ни у Павла не было возможности официально зарегистрировать отношения, потому что на тот момент я была гражданкой Казахстана, а он уже был гражданином Беларуси, а дело было в Севастополе, в Украине, а у наших родителей были украинские паспорта. В этой ситуации даже не было ни консульства, ни Казахстана, ни Беларуси, никаких возможностей таких не было. Поэтому они с нас взяли слово, что мы все-таки поженимся. И на том я уехала, и мы выполнили волю родителей, как говорится, уже, ну и наше желание в первую очередь. И мы поженились в декабре того же года. А як ваша семья приняла то, что вы не за казаха выходите замуж? Проблема заключается не в том, что я выхожу замуж за казаха, а проблема заключалась в том, что все мои двоюродные братья и сестры так или иначе выходили замуж или женились не на казахах. И мой дедушка, как и моя мама, очень со слабой надеждой просили меня все-таки подумать над тем, чтобы в семье хоть кто-то сохранил верность казахскому этносу. Вот. Но у дедушки были совсем, я бы сказала, ограничения мягкие. Вот, хотя бы там с точки зрения, там, даже не религии, он говорил, региона, но чтобы первое, чтобы ты не нашла себе мужчину недостойного себя, это его больше всего волновало. Второе, чтобы ты не уехала куда-нибудь прям совсем очень далеко. В его представлении очень далеко это могла быть, там, например, Африка или Латинская Америка, что-то такое очень совсем заокеанское. Вот, и их ограничения носили уже не такой серьезный характер, потому что мне было 27 лет, а по нашим меркам 27 лет, я хочу вам сказать, это уже как-то там одна из моих соседок не очень благожелательно сказала, ну что, последний шанс выйти замуж. Вот. Тем более, что я с ученой степенью уже работала заместителем декана в Центральной Азии, но не в Казахстане, в Алмате, а в Центральной Азии в целом. Ну, такая шутка была, что умная женщина, конечно, это скорее недостаток. Вот, и было бы сложно найти мне как бы пару, так мои говорили, по крайней мере, родственники. На самом деле я в это не верила особенно, но у меня как бы критерии, условно критерии для второй половины будущей были, по мнению моей мамы, слишком высокие. Когда она уже отчаялась и спрашивала меня, ну, чего ты хочешь? Кого ты хочешь? Я когда описала, кого я хочу, она сказала, тебе не муж нужен, а телевизор. Я сказала, ну что, если так получится, если не случится встретить такого человека, то... Ну, я просто не хотела разочаровывать очень маму, не хотела ей говорить о том, что меня это не так сильно волнует, или волнует, но не до такой степени, чтобы я выбрала человека только ради того, чтобы выйти замуж. Вот, поэтому, когда я объявила о том, что я собираюсь выйти замуж, и, по всей вероятности, мне придется покинуть Алмату, я бы сказала, наверное, мои родственники, у них не нашлось причин особенно возражать. Хотя, конечно, я думаю, что для моей родни это был удар, потому что речь шла о том, что я собираюсь уезжать. И это отдельный был разговор, но... Я была абсолютно убеждена в том, что и в этом смысле это патриархальный стереотип, что жена должна следовать за мужем, а муж должен следовать за своей судьбой, работой. Это такой стереотип, который, с одной стороны, он меня и ограничивал, а с другой стороны, я, в общем и целом благодарна судьбе, что так получилось, что я переехала в Беларусь. Я не думала, что мне будет так тяжело. Мне было очень тяжело при переезде. Но раз я решила, то назад пути не было. То есть это был такой момент, когда я как бы определяла свой жизненный путь буквально и не оборачивалась назад. Хотя мне было на самом деле очень больно. И очень больно, конечно, было моим родным. Я могла с мамой разговаривать не так часто. Мне для этого надо было ходить в международный переговорный пункт,
Хорошо, что он там находился не очень далеко, но первые годы были очень сложными для меня, потому что буквально все изменилось. Да? Там окружение, культура, вода, воздух, природа. Белорусы прямо противоположны по своему национальному темпераменту казахам. Я буквально не знала, там, что правильно, что нет, как правильно ступить, как правильно сказать, что правильно, что лучше, что о тебе думают и так далее и тому подобное. То есть вы попадаете в такое пространство, где вы не понимаете систему координат. Вот. А можете писать вот эту розность менталитетов? Я тут могу вам целую лекцию читать. Казахи народ очень открытый, любит шутить, быстрый, не может стоять на месте долго. Кочевники, короче говоря. Очень коммуникабельный, вот прямо супер коммуникабельный, супер открытый, много родственников, очень много родственников, очень большая любовь ходить в гости друг к другу, дарить друг другу подарки, обмениваться этими подарками, это отдельно вообще, это может просто утомить в конце концов, понимаете, разговоры о родственниках, о семье, очень много, долго, вы приезжаете, то есть я понимаю, что белорусы тоже семейные люди, тоже большие семьи могут быть, но это несопоставимо по масштабам вообще. Но и кроме того, что несмотря на то, что, плюс ко всему моя семья, я имею в виду семью родителей моего мужа, они очень такие интеллигентные люди, городское поколение, это 7-е поколение в городе живет. Они давным-давно оторвались от всего вот этого, да, от земли буквально, как я говорю. Абсолютно асфальтные люди. И я тоже асфальтный человек, то есть я в 3-м поколении городской человек, да, но я в 3-м, не в 7-м. Это большая разница, существенная. Потому что у меня родственники в сельской местности в Казахстане разбросаны, очень много родни непосредственно в Алмате, потом в Талды-Кургане, в Талды-Курганской области, в Карагандинской области, там есть кто-то там на Урале, это уже давным-давно было когда-то. Уральская область, это место наше, откуда мы вышли. Это родоплеменная система в Казахстане у казахов, которая стала ломаться только с началом советской власти на самом деле. Только тогда, когда стали людей, насильно сажать на землю, то есть прекращение кочевого образа жизни буквально. Это отразилось очень драматично на казахском народе, чуть не доводя его до физической гибели. Это отдельный разговор. И мы, казахи, городское поколение, это буквально, если мои ровесники, это 3-е, максимум 4-е. Максимум. И я вышла замуж за семью, где 7-е, теперь 8-е поколение городское. Это не просто городские люди, это там, если говорить о семье мужа, это аристократы, это, я не знаю, врачи, психиатры, художники, театралы, и так далее. Это просто большая история семьи на самом деле. Людей, которые творили и делали карьеру в городе, уже не говоря о части семьи аристократического и даже супераристократического происхождения. И для меня эта история, связанная с разницей не только между белорусской и казахской культурой, но и история, связанная с разницей между городской и сельской культурой. Причем сельская культура, да, она тоже культура на самом деле. Ее нельзя не уважать. Мы от земли вышли. Белорусы так вообще, это крестьянская нация, этого не стоит стыдиться. Мы нация казахи, нация скотоводов, кочевников. Да. Это не просто нельзя стыдиться, этим надо гордиться тоже. Но это, конечно, большая разница между белорусами и казахами, она была буквально во всем. Белорусы, что мне очень нравится, это люди очень в определенном смысле рациональные, умеют считать, не разбрасываться заработанным.
не разбрасываться деньгами. Это не означает скупердяйство, это совсем другой уровень. Я всегда думала о том, что белорусам, может быть, стоило бы стать протестантами, потому что по духу белорусы протестанты на самом деле. Ну, это, извините, что я такие вещи говорю, но это может быть сравнение с казахами. Казахи не просто хлебосольные, это просто направо и налево раздача. Это необходимость раздачи не денег, а материальных каких-то возможностей, потому что все, что материальное, оно не ценно. Ценны люди, как... И это специфика кочевого мышления. Специфика кочевого мышления заключается в том, что вещи не ценны. Ценны человеческие связи, потому что в степи очень мало людей. И человеческая жизнь, и человек – это источник, там, я не знаю, информации ценной. Это человек, который может помочь, человек, который может, там, я не знаю, дополнительно, который поможет там, со скотом и так далее и тому подобное. А все, что материальное, это надо тащить с собой. И так как вы кочуете по меньшей мере 2 раза в год, это по меньшей мере вы 2 раза в год делаете, да, то вещи обретают не такую ценность. Вот белорусы, когда превратились в новых кочевников, я про эмиграцию, да, говорю, у них произошло вот это психологическое переосмысление этого момента, да, что как можно меньше вещей должно быть, потому что тащить с собой много приходится. Вот, поэтому, а так как казахи кочевали столетиями, то это просто стало частью нашей натуры, да, буквально. Надо одарить человека, чтобы расположить его к себе. А у белорусов наоборот накопление, потому что накопление необходимо для как бы, это и есть благосостояние, вопрос благосостояния. Прямо противоположные культуры. Белорусам пришлось пройти через ужасы буквально, да, мировых войн, войн до этого. Всегда вставал вопрос о выживании и самосохранении. И отсюда очень много вот этих вот моделей поведения, связанных с мирным характером. Мне мои подруги говорили белорусские: молчи, будь умной. Вот, то есть это, для меня это вообще это как... Знаете, как будто я на другой планете оказалась. У казахов нельзя молчать. Если ты молчишь, ты что-то скрываешь, видимо. У тебя какой-то дурной замысел. Это совершенно разные модели поведения. И вот эта разница, она постоянно перед моими глазами стояла. Ну и самый смешной случай, по поводу разницы, который я хотела бы рассказать, это когда я пришла в студенческую аудиторию в Белорусском государственном университете, достала список студентов этой группы и стала отмечать. Ну, надо мной студенты смеялись, потому что тогда документация была на белорусской мове. И моя фонетика их так смешила, потому что я как русскоязычная, 100% русскоязычная человек, который никогда не слышал белорусского языка за всю свою жизнь, приехал в возрасте 28 лет, берет список и начинает читать белорусский документ. Это анекдот. Это действительно анекдот. И студенты надо мной смеялись, ну, не так, не оскорбительно, доброжелательно, но все равно. Надо мной смеялись. А потом я читала лекцию, а после лекции я всегда давала часть времени на вопросы. И я спрашиваю студентов: есть ли вопросы? Первое занятие – нет вопросов. Второе занятие – нет вопросов. Третье занятие – нет вопросов. И у меня началась паника. Паника, потому что я не понимаю, что не так. Потому что в казахской аудитории вы не успеваете зайти в аудиторию, и начинаются вопросы. Вас постоянно перебивают, вас постоянно комментируют, вам постоянно задают вопросы. Казахи очень активны, как студенты. Так как я была молодой преподавательницей, студенты набирались наглости, даже телефон спрашивали абсолютно публично на лекции, спрашивали: а телефон ваш можно? И вот, ну, вот такие моменты, которые, это даже не детали, это очень серьезное отличие, оно меня приучило к тому, что я захожу в аудиторию, и я понимаю, что то, что я читаю, это интересно, это вызывает отклик, либо это вызывает критику. Короче говоря, дается сразу фидбэк моментальный, мгновенный. В белорусской аудитории молчание. И я уже, хорошо, супруг преподаватель, я говорю: как мне понять вообще, интересно, неинтересно, что не так, что вообще в принципе, чем я могу заинтересовать? Он говорит: дай мне сюда список.
Я не поняла этого юмора. Я говорю, дай мне сюда список. Я даю список. Он читает. Ты всех отметила, кто отсутствовал? Я говорю, да, я всех отметила, кто отсутствовал. Он говорит, интересно. Я говорю, что интересно? Твоя лекция им интересна. Я говорю, как ты это определил по списку? Он говорит, мало людей отсутствует. И потом, через какое-то время, я слышала одну невероятную женщину, которая была наблюдателем на выборах, каких-то местных выборах, я не помню, когда это было, в начале 2000-х, которая сказала, но она была очень честным человеком, она сказала, белорусы голосуют ногами. И я это запомнила. Вот это белорусы голосуют ногами, не руками, ногами. Или еще один момент, то, что я вынесла о белорусах. Молчание не есть знак согласия. Я всегда об этом говорю всем своим коллегам, кто не является белорусами. Я говорю, вы их не знаете. Хорошие, такие толерантные люди, очень приятные. Я говорю, они всем приятны, потому что они молчат. Ну да, молчат, значит, согласны, значит, все хорошо. Я говорю, нет, молчание у белорусов не знак согласия. А что это? Я говорю, знак чего угодно. Просто на всякий случай молчат. Казахи на всякий случай, они как раз-таки говорят. На всякий случай. И когда я общалась со своими в диаспоре, казахской диаспоре в Беларуси, они мне рассказывали гораздо более смешные случаи. Там моя подруга уже на возрасте со своим мужем и сыном, муж белорус, как вот прямо в моем случае, сын, они приехали в Казахстан к родственникам, и муж с сыном пошли в соседнюю комнату, а казахи пошли на кухню пить чай, женщины всегда там пьют чай, это наша традиция, долго-долго там всех обсуждают и так далее, это просто ритуал настоящий. Проходит 2 часа, а твой, говорит, твой где? Она говорит, ну в комнате сидит. 2 часа ни слова? Как ты с ним живешь? Она говорит, нормально, говорит. Ну тебе что, тебе даже поругаться не с кем получается? Она говорит, нет, ругаться-то, конечно, мы ругаемся, но не так, может быть, бурно, как в Казахстане. Но это все про отличия. И в этом смысле нет плюсов и минусов, есть просто разность, есть просто как бы разнообразие. И в этом разнообразии необходимо ориентироваться, но, конечно, с уважением к той культуре, которая сложилась в определенном историческом и даже природно-климатическом контексте. Это все, оказывается, имеет очень серьезное значение. У канцы 90-х вы прыязджаеце з Казахстану ў Беларусь, фактычна з адной дыктатуры ў іншую дыктатуру. Какие были адрозненні? Тогда мне казалось, что Беларусь лучше, чем Казахстан. Почему? Потому что предприятия работали, это к вопросу о плюсах у Лукашенко, да? Но это называется сейчас консервация на самом деле. Предприятия работали, но это вообще совершенно разные страны. Почему? Потому что Казахстан – это сырьевая страна, а Беларусь – это страна, там, как это, цех там, союзный. Вот. И меня вот это поразило, что очень много белорусского, да, белорусского производства, белорусских товаров там, и так далее. Мне это доставляло удовольствие, например, там, купить пальто Елема. Это вообще мне казалось, что что-то фантастическое, что я могу ходить в пальто отечественного производства, да, колготки, там, Конте, например. Вот. Но потом ты к этому же привыкаешь, понимаешь, просто это другая страна, другая структура экономики, более продвинутая и прочее. Вот, то, что была у меня работа любимая. То есть в этом смысле у меня ничего не изменилось. Вас УБДУ одразу взяли? Не сразу, через год или полтора, почти что сразу. Мне крупно повезло. Вот. Конечно, поразила хорошая система здравоохранения по сравнению с казахской системой здравоохранения, которая в 1998 году лежала в руинах фактически. Вот. И консервация, в хорошем смысле консервация системы образования, потому что аналогично в Казахстане система образования находилась в плачевном положении. Вот это вот буквально социальная среда, она была значительно лучше. Мне было сложно оценить, что относится к заслуге Лукашенко. Навряд ли это была заслуга Лукашенко, это было просто-напросто наследие советское. Вот. Но это было выгодно, отличало.
Вы адчувалі ў той момант некую дыскрымінацыю ў Беларусі, не знаю, косые погляды, шушуканье за спиной? Конечно, было. У соседки у меня такие были. Вот. В метро там кто-то говорил, какие-то там подростки что-то такое говорили. Но так как, слава богу, белорусы народ сдержанный, да, это не тот расизм, который я, например, чувствовала в России, в Москве, вот, через которую я ездила. Поэтому я, в общем, себя чувствовала здесь относительно, здесь я имею в виду в Беларуси, я себя чувствовала достаточно спокойно. Мне было самой сложно к этому привыкать, вот в чем дело. Это очень многие вещи как бы я воспринимала слишком остро и субъективно, потому что мне было тяжело. Я себя чувствовала чужой, я себя чувствовала другой, да, буквально другой. Вот. Прошло какое-то время, прежде чем я поняла, что я себя чувствую нормально. И когда я там на себе там, могла заметить какой-то там странный взгляд, я даже могла и не понять, к чему он относится, пока мне там, например, какая-нибудь женщина не говорила: «Вы так здорово говорите по-русски». Я говорю: ну да, такое бывает, случается. Я, может, даже не могу, могу говорить по-русски, но не только по-русски, я могу даже по-белорусски, говорю, нечто отказать или, говорю, казать. Ну, тут вообще как бы люди падали, потому что такого как бы услышать они не ожидали. Поэтому я, несмотря на свою сложность, свои какие-то внутреннее самоощущение, через какое-то время я себя просто почувствовала частью Минска, частью даже Беларуси, стала себя вести как белорусы, вот, как бы вот этот код поведения усвоила. И даже за собой, когда замечала, я писала об этом, смеясь, там, сыну писала о том, что, знаешь, я сегодня поступила как чистая минчанка. Вот дождь идет, ведь есть у меня деньги, я могу взять такси, поехать до дому. Но у меня же, говорю, есть проездной. Я стою на остановке, обливаемая дождем. Ну, какого черта я покупала проездной, если, значит, это самое, я его не использую. Он пишет: ну все, приехали. Говорит: ты уже в Минске, да, ты минчанка. То есть, ну, такие очень маленькие бытовые моменты. Сёння рупоры прапаганды выкарыстоўваюць у дачыненні да вас максімальна абражлівую лексіку, апелююць да вашага паходжання, да вашай знешнасці. Вас гэта чапляе, абражае? Я ее не смотрю. Я ее не смотрю, но как бы там первый раз я попала, там Вадим Гигин обсуждал меня с Озаренком, там, по-моему, ничего такого не было в первый раз. Ну, а потом уже как бы Тур про меня говорил, там мне пересказывал Дмитрий Лукашук про это, про то, что я там шпионка ФСБ, в смысле, как это, агент ФСБ. Вот. Я их не смотрю, некоторых из них я знаю лично. Если они, которые знают меня лично, принимают участие в такого рода делах, то есть они обзывают меня не только по взглядам, но и там, в расовых делах они замечены, что я могу сказать, ребята? Как бы, я же не обсуждаю ваш рост, вашу сексуальную ориентацию и так далее. Даже у пропаганды должны быть рамки какие-то, или их нету? Ну, Озаренок доказал, что, видимо, ничего нету. Вообще, как бы абсолютно никаких правил. Калі вы атрымалі беларускае грамадзянства? Это случилось в 2006 году, по-моему. А казахскае грамадзянство у вас засталося? Нет, конечно, это же невозможно. Вы переходите из одного гражданства в другое, и в Казахстане, и в Беларуси исключен институт двойного гражданства. Вы должны вначале выйти из гражданства, прежде чем принять гражданство. То есть это часть сбора документов, кстати, идет. Вы от казахского посольства должны получить справку о том, что вы отказались от гражданства. По-другому не принимается. У якім моменце вы пачалі адчуваць беларускія праблемы як свае ўласныя? Наверное, когда у меня дети родились, когда у меня сын родился. Когда ты интегрируешься в общество, в систему здравоохранения, ходишь в поликлинику, сдаешь анализы и так далее, и тому подобное. То есть проходишь через весь этот социальный, да, все социальные службы, ты становишься частью этого общества. Ты понимаешь эти проблемы или эти там успехи, достижения. Калі вы зразумелі, што Беларусь гэта сапраўдная диктатура? В 2001 году, наверное. Когда прошли выборы президентские, и вот этот вот случай в БГУ,
Вы знаете, что общежитие БДУ проголосовали, студенты проголосовали все против. Это был очень известный случай, и был такой момент, что эти данные не сфальсифицировали, и Козулину прилетело очень хорошо. И с этого момента начинается снижение авторитета Козулина и снижение внимания властей к университету. Правда, как один мой знакомый говорил, режиму хватило терпения капля за каплей изменить ситуацию в свою пользу. То есть закрутить гайки не сразу резко. В 2020 году это было вот так, а постепенно. Вот. Но тогда я реально это увидела. Чому ви заставалися в системі весь гэты час? Ну, так ці інакш, БДУ раз за разам сутыкаліся з рэпрэсіямі. У Польшчы нават была адкрытая праграма Каліноўскага для рэпрэсаваных студэнтаў. Выкладчыкаў звальнялі час ад часу. Як вы назіралі за гэтым і як вы з сабой дамаўляліся? Мне повезло. Факультет международных отношений, моя кафедра международных отношений, там царила совсем другая атмосфера. И нас, по большому счету, не трогали. По многим причинам. Потому что это факультет международных отношений, потому что там учились дети, внуки, вот, потому что декан факультета международных отношений, я имею в виду не Шадурского, а Шарапа Александра Викторовича, у него был такая установка: людей надо беречь и сохранять. Вот. Я ощутила на себе давление в 2006 году, потому что мы с супругом ходили на площадь вместе со студентами. Речь не шла о моем увольнении на самом деле. Но запугивание определенное было, вот, но речь шла о давлении на моего супруга, и его уволили. И его уволили не просто так, его уволили с позиции заведующего кафедрой, которую он создал на историческом факультете. Вот. Но так как у меня были маленькие дети, я находилась то в одном отпуске, то в другом декретном отпуске. Как раз в 2007 году у меня родился второй ребенок, то это все я за всем этим буквально наблюдала. То есть а какое у меня было положение? Я была в отпуске по уходу за ребенком декретном. Вот. У меня были совсем в голове другие приоритеты. Мужа, увольняли, мужа хотели арестовать, на него пытались завести уголовное дело, он был вынужден сменить место работы, он фактически жил в Литве, потому что он уже работал в ЕГУ. Вот. И мы разрывались, семья разрывалась на две части, между Литвой и Белоруссией, между Вильнюсом и Минском. Вот. Моя задача была на первом месте, конечно, это дети. Я осталась одна, фактически муж все время здесь или в дороге. Вот. Бабушек, дедушек нет. Мне некогда было об этом думать. Но все, что я думала все верно. У меня в этом отношении взгляды не менялись. Были моменты, когда коллегам было страшно даже со мной разговаривать. Я никогда не скрывала своих политических взглядов. Вот. Но когда стало известно про супруга, то, конечно, людям было реально страшно со мной даже вообще разговаривать. Но так как я была все время занята, крутилась, дети, то да сё, меня это не то чтобы не волновало, но оно в приоритетах жизненных оно было на втором месте. Потом стал Шадурский деканом. Вот. И при Шадурском факультет прямо расцвел. Я всегда это называю золотым веком ФМО. У нас позволялось делать все то, чего нельзя было делать вообще нигде, например. Вот. Из факультета международных отношений последние годы, перед 2020 годом я имею в виду, сделали фактически площадку. Наши студенты принимали участие как волонтеры в разного рода мероприятиях высокого международного уровня. Мы инициировали такие мероприятия. Частью были это диалоговые площадки. Выступала я там практически на всех конференциях и так далее и тому подобное. Чувствовала себя достаточно вольно и надеялась на то, что шаг за шагом эта ситуация каким-то образом может изменить страну. Не Лукашенко. Я никогда не думала о том, что его можно изменить, хотя бы страну. И те цели, которые я ставила перед собой, я их добивалась, невзирая ни на какие препятствия.
создание, в первую очередь формирование школы. Это даже не востоковедение, а международников-востоковедов. Это сверхзадача в Беларуси без ресурсов. Это сверхзадача. И мне удалось по меньшей мере 3 кандидатов наук воспитать. Каждый кандидат наук, про нервы я не говорю, про время говорю, это не меньше 10 лет работы. То есть в совокупности это 30 лет работы. Ну, это делалось параллельно, поэтому это не одно за другим, а 30 лет, в смысле, вот такого напряженного труда. Вот. И я считала, что самое важное – это необходимо готовить кадры, которые бы помогали продвижению национальных интересов Беларуси на международной арене, в первую очередь на восточных рынках. У меня не было никогда иллюзий по поводу режима. Никогда. И мое руководство факультета знало мои взгляды всегда. Они очень боялись того, что я могу начать говорить, например, где-нибудь за пределами факультета. Вот. Ну, такой вот у нас как бы был бы не то чтобы негласный договор. Я понимала, где я могу говорить, где я не могу говорить. Это называется самоцензура на самом деле. То, чем я занималась, это называлось самоцензура. Вот. Но так как у меня мужа уволили из ЕГУ, то я осталась еще единственной кормилицей в семье. А тут, извините, уже и вовсе, как говорится, и вовсе. Моя вот эта 25 фактически летняя работа на ФМО, она была очень тяжелой, интенсивной. Она включала в себя определенного рода, конечно, компромиссы, но я никогда не шла на компромиссы со своей совестью, это точно. На площади в 2006 году я была, в 2010 году меня муж просто, извините, в коридоре останавливал. Ну, это действительно так было, что ребенок у меня маленький и болел. Вот, на площадь в 2010 году мы даже думали уехать из страны. У нас такой был момент в 2010 году, в 2010 и 2011 году. Мы думали о том, чтобы уехать, но в этот момент Павла уволили. Вернее, у него начался конфликт с небезызвестным вам ректором ЕГУ Михайловым. Вот. И это все, как бы мы поняли, что он, скорее всего, лишится работы. И тогда остается кто? Роза. Да, именно. За кого вы голосовали на выборах президента Беларуси? Так, значит, в 2006 году я голосовала за Миленкевича. В 2010 году, по-моему, я не дошла до избирательного участка. У меня ребенок болел. В 2015 году я вообще всех, извините за это выражение, просто всех послала, включая собственную семью, которые мне говорили, иди голосуй за Короткевич. Я сказала, я ни за кого голосовать не буду. Я вообще там разочарована, считаю, что эта страна обречена. Вот. Ну, в 2020 году это очевидно, за кого я могла голосовать. За Светлану Георгиевну. Ви 20 гадоў жыцця аддалі БДУ. Мы ўсе слухали кампрамат на рэктара універсітэта Андрэя Караля. Няўжо БДУ сапраўды такі гадзюшнік? К счастью, я многого не знала, поэтому, может быть, жила в каком-то таком, я бы сказала, благом неведении. Наверное, да, и так как я не стремилась там сделать карьеру, я понимала, что мне с моим бэкграундом, особенно речь, когда шла о муже-оппозиционере, да, вот, навряд ли там что-то как-то может получиться. Да я и не стремилась к административной позиции, потому что понимала прекрасно, при таком режиме административная позиция влечет за собой как раз-таки участие в разного рода мероприятиях, включая давление. Вот, поэтому я была очень далека от ректората и от Короля. Но, конечно, к нам доходило, когда его назначили, вы знаете, что он кадр Качановой. Вот. И он был известен в исторической среде, в среде историков, как человек, который уволил много историков в Гродненском государственном университете. Вот. И его репутация в нашей среде, она была очень плохая. Поэтому, когда его назначили на должность ректора в БГУ, у нас был шок. Откровенно шок, и он был оправдан, потому что после назначения он стал закручивать гайки внутри университета. Хто быў самым лепшым рэктарам БДУ у гісторыі універсітэта? Козулин все-таки. Он не был ни идеальным, ни, может быть, не сильно демократом, но он был таким неординарным. Там много про него можно рассказывать, но по мнению и пожилых людей, и молодых людей,
ну, любимец женщин, конечно, однозначно, абсолютно. Вот. Он был превосходным организатором. Превосходным организатором. И при всем при этом при нем было очень много привлечено средств в университет. Он такой фандрайзер хороший. А быть ректором – это значит в первую очередь быть фандрайзером, кстати говоря. Привлекать средства, вот, защищать университет, всячески его продвигать. Поэтому у него были такие амбиции президентские. Як вас выперли из университета? Меня выдавливали шаг за шагом постепенно, потому что я сопротивлялась. С одной стороны, я сопротивлялась, с другой стороны, очень сложно уволить человека с таким послужным списком, авторитетом и с такой социальной историей. Вот, потому что я единственная кормилец в семье была официально. Муж на пенсии, ребенок имеет инвалидность младший, сын студент старший. Единственный человек, который официально получал зарплату, это была я. Меня не могли по трудовому законодательству белорусскому уволить. Нельзя. Могли ректора уволить, разогнать весь университет, а меня не могли. Но это по трудовому законодательству. Поэтому на меня оказывалось давление с тем, чтобы я написала заявление. Давление началось сразу, как только уволили Шадурского, потому что Шадурский не давал оказывать давление и увольнять преподавателей на факультете международных отношений БДУ. Как только его уволили, нам стало ясно, что все, ситуация меняется. Это произошло весной 2021 года. Вот. И в 2021 году, в сентябре, со мной был подписан другой контракт. Во-первых, я прошла по конкурсу на 5 лет, но у нас такая странная система. По конкурсу вы проходите на 5 лет, но контракт заключается раз в год. Со мной заключили контракт на полгода, на полставки с мыслью о том, что я пойду в докторантуру. Вот. Но, судя по ситуации, я предпочла оформить пенсию и пособие по уходу за ребенком-инвалидом, которое позволяет только работу на полставки как раз. В ноябре меня вызвала декан, с которой мы проработали больше 20 лет на одной кафедре. Вот, Достанко Елена Анатольевна меня вызвала и сказала, что пришли списки из КГБ. И в этих списках на первых 3 позициях, она не стала называть кого, но вы там в числе, на увольнение. Ну, я задавала вопрос, как я могу повлиять на то, чтобы ситуация решилась в мою пользу. Вот. Но, к сожалению, она сказала, что это невозможно. Это был такой манипулятивный разговор, такой пассивно-агрессивный, я бы сказала, разговор. Вот. Я сказала, что я попробую предпринять свои какие-то другие шаги, но мы договорились вернуться к разговору через какое-то время. Ну, точно мы договорились, что я приму экзамены на зимней сессии в январе. Вот, и все. Потом меня вызвали 25 декабря на Рождество, 24 или 25 декабря, вот, и сказали без разговоров писать заявление, иначе вы знаете, что будет. Ну и мне не надо было... Криминальный переслед. Начинается давление с детей, на самом деле. А у меня проблема в том, что как раз старший сын учился в БГУ только на другом факультете. Вот. Ну, первое, что светило, это Крестина, конечно. И это не были пустые угрозы. Разные примеры были рядом, прямо вот рядом. Я была вынуждена написать это заявление, но, правда, перед этим я заходила в отдел кадров, разговаривала с ними, как раз говорила все эти вещи. И попросила рассмотреть вопрос о выплате мне максимально, выплате компенсации или премии, потому что я понимала, что меня все равно уволят, и я могу остаться на долгое время без средств к существованию. Правда, мне предлагали трудоустройство, в отличие от многих, мне предлагали трудоустройство в негосударственном вузе. Вот, но такого рода вещи я могла и сама себе обеспечить, потому что в своей специальности, в своей среде я являюсь зарекомендовавшим себя
экспертом и специалистом. Меня могли взять с руками и ногами. Вот. Но только в частные конторы, конечно, там, где не требуются рекомендации. Вот. Поэтому я подписала заявление. Оно было прямо результатом давления, достаточно такого длительного, как вы видите. Да? У нас разговоры были. У меня еще разговор был в августе. Очень такой нервный, неприятный. Мне декан сказала, что вы хотите, что я пожертвовала бы своим креслом ради вас. Ну, так вот, такие разговоры были. Вот. И я подписала, но как бы мое увольнение, с учетом всего, оно должно было произойти 1 февраля 2022 года. Вот. Так что я приняла экзамены, вышла в отпуск, получила компенсацию, получила еще премию. Вот. Я максимально выбивала деньги из университета. Если вы читаете курс теории ведения переговоров, вы должны, по крайней мере, продемонстрировать хоть какие-то навыки в этой сфере, да? Вот. И 1 февраля я ушла з факультета. Ці завжди КДБ контролював університет? Да. Як это проявлялося? Но в такой мере нет. Есть так называемое управление международных связей. Там всегда присутствовал, это, в общем, такое специфическое управление. На каждом факультете были определенные люди, которые, видимо, контролировали это дело. Был как бы этот смотрящий, как мы его называли, да, КГБшник, да, действительно. Он следил за тем, чтобы тут ничего такого не было. Ничего такого. Что такое может быть? Такое, там инструктировали, видимо, что такое, чтобы он проследил, чтобы этого не было. Столкновений у меня с КГБшниками впрямую никогда не было, потому что, как бы, если были разговоры со мной, вели со мной разговоры декан, например. Все. Дальше декана не шло. Никак. Тем более, как вы знаете, международные отношения, внешняя политика и спецслужбы всегда рядом идут. Я и думаю, что ФМА стратегический факультет. Да. Поэтому нам многое позволялось, кстати, но и одновременно за нами следили постоянно, да, поэтому как бы такое двоякое, да, положение было. А в начале октября или в конце сентября назначили проректора по безопасности, функционал которого определялся как фактически проректор по кадрам. Чистки? Да, конечно. Но вначале это касалось студентов, потом это распространилось на преподавателей. Вот. И этот человек занял... Нам назначили самого-самого жесткого. Даже среди всех офицеров КГБ, которые были назначены проректорами по безопасности, нам назначили самого жесткого. Потому что БДУ – это специальный как бы объект для внимания. Качанова туда ездила регулярно, получала там от наших студентов насмешки над ее уровнем образования. Действительно малообразованная женщина. Какую-то ерунду несла нашим студентам, нашим звездам, которые прошли такой конкурс. Она там про план Далиса говорила, они там вслух ржали над ней. Просто вслух над ней смеялись, над ее невежественностью. Поэтому, конечно, БДУ был прямо в эпицентре внимания. И этот человек принимал непосредственное участие, конечно. Он инициировал, непосредственно принимал участие, поэтому такие жесткие и массовые репрессии в БДУ, наверное, самые массовые, я бы сказала так. Черкасский Ярослав – это он. Он же наш выпускник, он же мой студент. Як это побачить своего студента в этой роли? Он уже достаточно здоровый мужчина, большой. Он выпускался где-то в 2003 году. То есть ему сейчас уже за 40. За 40, у його було? Есть трошку поваги до своих выкладчиков? Нету. Там всякие разные можно истории рассказывать. Он хорошо учился, но был в свое время обижен на факультет, хотел пойти в КГБ, в разведку. У нас такие были всегда такие будут. А які відсоток студентів після йде у этой структуры? Я не знаю, я к этому не имею никакого отношения и старалась быть подальше от всего этого, на самом деле. Потому что мое отношение к этому делу, конечно,
соответствующее. Вот. Но Ярослав, он хорошо учился, он не смог защитить диссертацию, я думаю, в этом дело его обида на университеты, на факультеты, на кафедру, на нас. Вот. Но ко мне он относился нормально, но это как бы не умаляет его подвигов, я бы сказала так. Вот. А проявил он себя в качестве такого человека, который участвует в репрессиях еще в 6-7 году. Он уже был выпускником, уже выпустился, он уже работал в КГБ, и он принимал участие в репрессиях против преподавателей университета. А наколькі сексістскім ці не сексістскім было універсітэцкае асяроддзе? Это прекрасный вопрос, спасибо за него. На самом деле, конечно, сексистское, очень. Учитывая, что у нас профессорско-преподавательский состав, в принципе, в среднем достаточно возрастной. Плюс ко всему, конечно, за собой тянут они все свои эти стереотипы. Вот, поэтому я помню от празднования 8 марта, вы знаете, что все эти корпоративные, да, моменты, как мы эволюционировали там, да, там, я помню, там, женщина, украшение стола, вот это вот, да, эти тосты, вот. И я, наверное, первая на кафедре стала говорить о том, что этот праздник, это не праздник любви, весны и красоты. Это совсем другой праздник. Потому что поводом для него явилась что? Демонстрация, борьба за права женщин в Германии. И вот как бы мы выхолащиваем это, а вообще это про равенство. А у нас кафедра самая степененная кафедра в университете, где работало 8 профессоров. Все мужчины. Все, в общем, уже не молодые, ну и не старые, не стало бы их так. Конечно, им было тяжко это слушать. Вначале это в шутку, потом я все настойчивее. Но профессура тем-то и хороша, что все-таки они читают. Они читают, они видят то, что делают их коллеги в Европе. Они читают как бы и новости, и видят, какие мировые тренды. И со временем даже с их вот стереотипами им пришлось это подчасти, как они могли, как они смогли, так они это и принимали. И последнее. Виктор Геннадьевич Шадурский, декан факультета международных отношений, профессор. Наш факультет был первым, если не единственным, который принял гендерный план факультета международных отношений. И он писал отчеты и проводил мероприятия относительно просвещения, там разного рода тренинги и так далее и тому подобное. Но, то есть не он сам проводил, а он позволял это делать на факультете и помогал в организации этого дела. И в конечном итоге на нашем факультете, кроме декана мужчины, было 2 заместителя декана женщины из 4. И из ведущих кафедр, выпускающих кафедр, 7 кафедр, 3 кафедры возглавлялись женщинами. Причем ведущие кафедры, центральные кафедры, как международное право, Дейкала Екатерина, известная вам, возможно. А кафедра мировой экономики возглавлялась также женщиной, продолжает ею возглавляться. И еще одна кафедра, кафедра европейского частного права, возглавляла женщину. Когда Остапенко уехал послом, на его месте была его ученица, последовательница, она стала заведующей кафедрой. Ну, у нас были очень сильные независимые женщины. Особенно на кафедре международного права. Они продвигали эту повестку. У нас не только были они, но и другие. У нас очень был динамичный молодой факультет. Помимо всего прочего, это были молодые женщины, да, которые там прошли обучение в Европе или стажировались там в Штатах там, и так далее и тому подобное. Поэтому наш факультет очень сильно отличался от многих факультетов. Ну и он же был очень доходный и престижный. Самый престижный факультет в БГУ, и если не в стране. Наверное, в стране так само. Сябры, падабаецца відэа, стаўце лайк. Вам не складана, нам прыемна, для беларускай справы патрэбна. Нагадаю, што нас можна падтрымаць рублём проста на Ютубе пад гэтым відэа. Мы будзем вельмі ўдзячныя. І дзякуй, што вы з намі. У 1989 годзе у Казахстане, у горадзе Алматы, жыло 24% казахаў и 57% расейцаў. Як вам там жилось? Не очень. Я не осознавала, насколько плохо.
Почему? Потому что когда вы живете в этом, вы не понимаете, что плохо, что хорошо. Вы думаете, что так везде. Меня мой дедушка, партийный функционер и работник. Потом он стал преподавателем в КазГУ, он был доцентом, защитил диссертацию. Ушел, кстати, защитил достаточно поздно, ушел достаточно поздно в науку. Очень был талантливым человеком. Он занимался, кстати, переводами. Он переводчик. С казахского на русский, с русского на казахский. Литературный перевод. Он мне говорил о том, что ему так и не удалось избавиться от казахского акцента в русском языке. Но чтобы сделать карьеру в Советском Союзе, надо говорить на русском лучше русских. Поэтому, с такой внешностью, конечно, надо каждый раз доказывать, что ты не знаю кто. Поэтому меня отдавали в сад, русская школа, русское отделение исторического факультета. И в классе русской школы нас было 5 казахов, например, в классе, где было там 25 человек. Мы были в меньшинстве. Бывали случаи буллинга, бытового расизма, национализма. Подростки вообще народ такой достаточно жесткий, да. Буллинг был пожестче даже. Но это все благодаря моему характеру, только он закалялся, я бы сказала так. Но да, Алма-Ата был русский город, над казахами смеялись, казахов обзывали, считали их непросвещенными, невоспитанными, вообще грязными. Помеж собой русские нас называли чурками, либо мамбетами. Это такое местное было название, как бы оскорбительное. Причем мамбет – это имя, буквально имя казахское. Но оно было это все равно, что, эти Иваны, да, это мамбеты. И в 86 году это деление, да, оно просто стало таким, знаете, как будто в воздухе. Но при всем при этом я дружила с русскими, потому что я была в русской школе. Это были не только русские, это были украинцы, немцы, я не знаю, много всех. Это было мое окружение, оно было очень разное. Вы відчували себе человеком другого гатунку, мол? Конечно, всегда. Всегда чувствовала в той или иной степени, в той или иной мере. Я была некрасивая, потому что я казашка. Для девочки это очень больно, неприятно. И сопровождающие отсюда всякие разные эпитеты. Этот буллинг, да, он травмирует надолго. Это проявлялось в таких деталях, бытовых моментах каких-то. И тебе внушается чувство собственной национальной неполноценности. И тебе хочется доказать, что ты все-таки полноценный. И отсюда даже иногда может быть странная реакция отказа от собственной национальности. Это, конечно, очень плохо. И, наверное, годам как раз к 15-16 у меня была эта ситуация, когда я не могла долго принять, что я казашка. Потому что если казашка, это значит быть страшной, быть такой-сякой, то, конечно, никакому подростку не хочется быть таким, да. Но где-то в этом же и возрасте я для себя решила, что если вас преследуют по национальному признаку, это проблема этих людей, а не моя. И использовала все возможные для себя доступные средства, инструменты, чтобы доказывать обратное. Это все способствует закалению характера. Паводле апошняга перапісу у Казахстане 70% казахаў і 16% расейцаў. У параўнанні з вяртаючыся ў 89 год, агулам тады па краіне было прыкладна 40 і 40. Як удалося выцесніць расейцаў з Казахстана, так? То бок былі этнічныя чисткі, ці што адбылося? Не, этнические чистки. Казахи этнические чистки где? Нет. Казахстан большой, земли много, плотность населения, как вы знаете, очень низкая, одна из самых низких в мире. Ниже только в Монголии. Всем бы места хватило, как говорится, не в этом проблема. Казахи народ толерантный, пережили очень многое. В свое время пришлось принять очень много людей, которых депортировали в Казахстан. Целые народы были депортированы. Дело не в этом, дело в том чудовищном социально-экономическом положении, в котором оказалось казахстанское общество в начале 90-х годов. И начался буквально исход. Этот исход длился где-то в течение с 1992 по 1995 год. Это самые пиковые годы исхода. Уехали миллионы. Миллионы.
И в основном это были русские, немцы. Немцы уехали, как я говорю, почти все, прихватив за собой некоторых казахских родственников. Вот, это больше 1 миллиона человек. Кроме того, уезжали все остальные, но их было не так много, и не так было как бы зримо это все. Поэтому вот это перевернулось, да, вот буквально эти весы перевернулись. И, например, я долгое время не была в Казахстане, приехала в свой родной город, иду по своей родной улице, я не могу узнать свой город, потому что так много казахской молодежи. Во-первых, так много людей, во-вторых, так много казахской молодежи. И я не вижу ни одного русского лица, ну или я вижу, но их так мало, ничтожно мало, да, что как будто ты вернулся совсем в другой город. Я не испытываю по этому поводу там какую-то там грусть и ностальгию. Я просто была удивлена, я приехала в совсем другой город. И вот это вот чувство удивления с моей стороны, что, во-первых, так много молодежи, а ведь Казахстан и казахское общество достаточно молодое, там рождаемость поднялась, это очень хорошо. Вот. Теперь вопрос, как обеспечить работой. И вот то, что это перевернулось, это, конечно, хорошо для национальной независимости, но это не может быть хорошо с точки зрения автоматично, да, с точки зрения там, сведомости, да, самосознания. Потому что, несмотря ни на что, Казахстан все еще информационное поле российское телевидение. Очень популярно. И очень многие вещи даже на казахском телевидении идут через призму российского видения мира. Хотя сейчас вот этот дисбаланс, он сейчас немножко меняется, то есть в сторону, да, баланса. Для этого же нужны кадры, которые прошли не через советскую школу, да, например, а через другую школу. Казахи должны знать не только казахский язык не всегда открывает дорогу в этот мир. Но надо знать такой язык, который тебе откроет эту дорогу. Это речь идет об английском языке в первую очередь, да, европейских языках. Когда там есть энтузиасты, говорящие о том, что есть еще китайский язык, и мне всегда это смешно, потому что китайский язык – это очень сложный язык, его освоят далеко не многие. Он не для массового распространения. Вот. А английский язык достаточно легкий и простой. И, легкий, простой относительно, и его распространение может послужить вот этой открытию, да, мира для казахов. Тем более, что казахи народ достаточно открытый, но просто очень далеко, глубоко в континенте находится Казахстан. Вот. Есть, конечно, иные пути и возможности, но как бы они не тащили за собой зависимость. Вот для меня всегда этот вопрос. Кстати, Назарбаев это отлично сформулировал. В свое время Турция как бы думала о том, что турецкое правительство думало о том, что это их шанс повлиять, стать влиятельным, включить в сферу влияния там, Центральную Азию. И вот такие были моменты. И Казахстан, конечно, как крупная тюркоязычная, в первую очередь, страна, вовлекалась. И Назарбаев очень интересную тогда вещь сказал, это было там в начале 90-х, что мы не для того вырвались из объятий старшего брата, чтобы попасть в объятия старшей сестры. Это было о Турции. И вот турецкий язык и турецкое влияние, оно есть, оно расширяется, но сейчас оно приостановлено благодаря там, внутренним каким-то усилиям. Но турки предлагают очень много в Казахстане, в том числе и с точки зрения системы образования. А все, что касается системы образования, это стратегическая вещь, это вещь касаемо влияния глубокого надолго на общество. А Россия в этом отношении продолжает оставаться игроком номер один в Центральной Азии. Поэтому даже несмотря на то, что были вытеснены, не вытеснены, они сами уехали, на самом деле, их не вытесняли. На то, что уехали русские, Казахстан и казахское общество все еще находятся под большим влиянием со стороны России информационно и образовательно. Зянон Пазняк, у пэўным сэнсе даволі станоўча ацэньвае Назарбаева, таму што нягледзячы на тое, што ён не быў дэмакратам, ён спрыяў вяртанню казахскай мовы, росту нацыянальнай самасвядомасці. Наколькі гэта так? Наколькі вы пагаджаецеся з гэтым? Отчасти. Я с этим согласна.
Отчасти нет, потому что присваивать заслугу только одному человеку, пусть даже это президент, это было бы крайне как бы странно, потому что во всем этом движении за казахский язык, за казахскую идентичность и так далее и тому подобное принимают участие в первую очередь само общество, а не один президент. Ну, спасибо, что не мешал хотя бы, да. Это первое. А второе, Зенон Станиславович, конечно, у него свои, как это сказать, демоны, да. У нас у всех есть наши демоны. У него свои демоны, но я хотела бы здесь немножко внести ясность. Когда Назарбаев инициировал смену Конституции в 1995 году, у нас первая наша национальная Конституция была принята в 1993 году, она была демократичной, и там достаточно был силен институт парламентаризма. Это не совсем парламентская была республика, но достаточно уравновешенно, сбалансирована была система. Конституция была написана легко, просто, но с моей точки зрения это лучшая конституция, которая была в Казахстане. Но Назарбаев с целью усиления президентской власти инициировал референдум в 1995 году. Знакомая, да, история? Они друг у друга ведь учатся на самом деле. Он инициировал референдум с тем, чтобы написать вот эту свою любимую статью номер 40, да, которая там вот как бы там читаешь и просто думаешь, зачем все остальное? Оставьте эту статью. Эта статья называется «Президент». Там описываются полномочия президента крайне широко, без практически каких-либо ограничений. Это, знаете, мне напоминает, это Конституция и эта статья. Это в 90-е годы висели такие плакаты, там «Босс всегда прав», пункт 1, пункт 2, если босс не прав, то смотри пункт 1, да. То есть вот это оттуда. 93-й год – это конституция, где казахский язык был государственным, единственным. А в 95-м году была предложена конституция, где казахский язык государственный, а русский язык – язык официальная документация. Это была такая как бы уступка типа русским, которые уезжают, которые к тому времени уже большая часть уехала. Вот. И почему Назарбаева так любят русские в Казахстане? То есть вот этот языковой вопрос, он был как бы поднят на флаг, но за всем за этим скрывалось другое. Изменение Конституции в пользу президента просто как бы... И дальше все внесения изменений в Конституцию носили именно такой характер. Они подавались под одним соусом, а на самом деле там вносились изменения в статью 40-ю, относительно полномочий президента. Они постоянно усилялись, полномочия продлевались там, и так далее и тому подобное. Большую роль в казахизации общества сыграли сами казахи. Не столько Назарбаев, сколько сами казахи. А Назарбаев, надо ему отдать должное, не то чтобы предотвратил, создал определенные условия, когда бы межэтнические столкновения в Казахстане были смягчены, и не носили такой ужасный кровавый характер, какие могли бы быть на самом деле. Это он бегал, он тушил пожары, там казачьи движения, например, в Уральской области, либо столкновения между чеченцами и русскими на территории Казахстана во время чеченских кампаний. В Казахстане проживает очень много народов. Между ними могут разные складываться отношения. Народ, к сожалению, уровень политической культуры таков, что могут очень быстро собраться джигиты, там 70-80 человек, и приехать в любую часть Казахстана и устроить погром. Это как минимум, как максимум поджоги и убийства. Есть такие волнения и события относительно этнических меньшинств. Это используется с разными, я не знаю, всякими там политическими и криминальными даже целями. Вот как это было в отношении, например, Дунган на казахско-кыргызской границе на территории Казахстана. Курдайские события, так называемые. Это было совсем недавно. То есть это казахстанское общество, которое включает в себя множество этнических и религиозных групп. Оно очень сложное. И менеджмент, буквально, да, и урегулирование межэтнических отношений
Оно выступает порой на первый план, и если там вспыхнет, то, конечно, это одно из самых серьезных угроз для Казахстана. Это то, что может, например, использовать русские спецслужбы в Казахстане, например. Поэтому, конечно, надо дать должное Назарбаеву, что он придумал такую штуку под названием «Ассамблея народов Казахстана», такая пафосная вещь, вот, где подчеркивается, что Казахстан многонациональное государство. На самом деле ассамблея не обладает никакими там прямо правами, она там прописана в Конституции, но нет такого веса с точки зрения политически институциональной нету. Но это вещь, которая доказывает толерантную политику государства в отношении разных народов Казахстана, призвана прививать вот эту позицию относительно этой толерантности, национальной толерантности по отношению друг к другу. Вот, поэтому отсюда в Казахстане всегда это была традиция еще за советским часом. На самом деле у Кунаева это же тоже было выделять средства на национальные театры, на национальные издания, на национальное телевидение. Казахстан это, наверное, единственная республика в Советском Союзе, где был немецкий театр, уйгурский театр, корейский театр, украинский центр. Они очень там как бы влиятельные люди. Вот, и, соответственно, и печатные издания были. Такая старая советская политика интернационализма, она была трансформирована вот в эту политику национального согласия, она называется официально. Ничего в ней плохого не вижу, я вижу в ней только хорошее. Считаю, что Назарбаев в этом смысле сработал отлично. Это хорошая вещь. Но что касается авторитаризма, извините. Конституция 95 года – это просто огромный шаг назад по сравнению с 93 годом. А ці правильно я разумею, што вось гэтая палітыка Назарбаева гэта такая спроба не дапусціць увядзення расійскіх танкаў, калі Расія палічыць, што казахі вяртаюць сабе сваю ідэнтычнасць і як бы адыходзяць ад Расіі? Отношения Казахстана с Россией всегда носили достаточно такой гармоничный характер, хотя Назарбаев прекрасно понимал, насколько Россия опасна всегда. Всегда. И его политика включала в себя, вот в первую очередь, вот этот разумный баланс в отношениях и постоянная демонстрация России не то чтобы своей лояльности, но приверженности определенной. Потому что огромная протяженная граница между Казахстаном и Россией, самая протяженная сухопутная граница в мире, не была оборудована никак. Вообще. Совсем. Эти переходы через 100 километров. Там, это уже считается оборудованное на самом деле. Ну, степь, и ходят туда-сюда, и бесконтрольно, камер нету. Послушайте, 1000 километров сухопутной границы. Поэтому, конечно, за этим надо было очень сильно внимательно следить. Поэтому Назарбаев всегда выступал как инициатор всякого рода евразийских интеграционных проектов. При этом параллельно, конечно, он выстраивал совсем другие связи. Вот его многовекторная внешняя политика, она действительно была многовекторная. Выстраивал отличные отношения с Западом. Прекрасные отношения были. Он всеми правдами и неправдами добивался того, чтобы как бы он был принят и развивал отношения. Потом он сделал Казахстан привлекательным, он сделал Казахстан открытой страной для иностранных инвестиций. Вот в этом есть много плюсов, но и были минусы очень серьезные. И это все было призвано, нацелено было на то, чтобы выстроить вот этот баланс. Там, где инвестиции, там и интересы. Если у американцев серьезные инвестиции в казахском энергетическом секторе, соответственно, у них там интересы. Соответственно, они, по идее, должны были бы думать о том, чтобы защитить свои инвестиции, в случае чего. Да? То же самое, что касается китайцев. Сейчас Китай по инвестициям в Казахстане вышел на первое место. Да? Если будет что-то угрожать их инвестициям, естественно, для них это будет вопрос защиты, в первую очередь, их вложений, да. Вот, поэтому вот это выстраивание, да, буквально сбалансированной внешнеэкономической деятельности, политики, соответственно, и разного рода инициативы там в рамках ООН, и основным проводником всех этих инициатив, чтобы укрепить казахстанский имидж на международной арене, он отправил в ООН Токаева, где продвигал его как только мог. У Казахстана были для этого финансы
ресурсы, возможности определенные. И Токаев стал со временем заместителем генерального секретаря. Как говорится, все удовольствия. И поэтому Казахстан стал в свое время непостоянным членом Совета Безопасности. Он уже на площадке Совета Безопасности он выдвигал эти инициативы. Я считаю, что это как раз и есть история успеха и большой плюс Назарбаеву. У него было много других не плюсов, минусов. Очень серьезно. Ты калі падсумоўваць асобу Назарбаева? Это диктатор, ці не все так однозначно? История современная показывает, что многие национальные государства начинаются как диктатуры. Но как национальные диктатуры. То, о чем, кстати, Поздняк и говорит. В отличие от Беларуси. Мы получили в качестве диктатора не национального диктатора, а антинационального диктатора. В этом смысле Казахстан не исключение, он скорее подтверждение правила. Но вопрос заключается в том, способен ли Казахстан и казахстанская элита к модернизации. Модернизация предполагает под собой все-таки демократизацию. Не потому, что я такая демократка и за демократические принципы. Нет. Потому что диверсификация интересов, диверсификация групп, которые принимают участие в борьбе за ресурсы, предполагает между собой, если она институционализирована, эта борьба, через партии, через открытую борьбу во время выборов институциональную, тогда у общества, у всего есть шанс поставить свои вопросы на повестку. То есть я смотрю это не через призму демократии снизу, я это смотрю через призму демократии сверху. Потому что так как система строится изначально как авторитарная, по-другому демократизация будет получаться, это всегда будет, во-первых, конфликт, то есть неизбежны протесты. Если элита не будет модернизироваться, диверсифицироваться и не вовлекать все больше и больше количество групп в управление, как это делала, например, английская аристократия, которая после столетий войны, революции всякого рода пришла к тому, что это плохо, и лучше сделать реформу все-таки, как бы она ни была бы болезненной, и включить того самого Джона, фермера, с которым не очень приятно было сидеть за столом, потому что он не очень хорошо понимает, в каком смокинге надо сидеть за столом и какую вилку в руки брать. Ну что поделаешь, такова сейчас жизнь, так развиваются сейчас отношения политические, надо его привлечь. И тогда создается там альтернативный политический центр, и понять, что это правильно и это прогресс. И что это жизнь так наступает на тебя, на твои устои, на твое положение. Если эта самая элита такую не принимает тезис, если она не способна к модернизации, диверсификации, к тому, чтобы выстраивать обратную связь с обществом, понимать, что в этом обществе тоже создаются и формируются новые группы влияния, и не институционализировать этот конфликт через институты, партии, фракции, открытую конкуренцию в рамках общих правил, которые называются там закон, конституция. Если этого не будет, будут протесты, будет постоянно вот это переворачивание туда-сюда, туда-сюда. И, конечно же, насилие. Прогресса в этом никакого не будет. Поэтому Назарбаев – это только первый шаг в модернизации Казахстана. Я сейчас внимательно наблюдаю за тем, что делает, конечно, Касым-Жомарт Кемелевич. И я очень надеюсь, что и казахская элита, которая есть, у которой есть деньги, колоссальные ресурсы, просто нам не снились такие ресурсы, что они смогут воспитать себя и своих детей таким образом, что они не каста. Они не каста. Казахское общество большое, казахское общество достойно демократизации и модернизации. А як так сталося, што Токаев, самая давераная асоба Назарбаева, прыйшоўшы да ўлады, адсунуў клан Назарбаева? Потому что он не часть этого клана, это закон борьбы за власть. А як яму ўдалося? Просто здавалася, што Назарбаев збудаваў сістэму, якую немагчыма змяніць так хутка, як атрымалася Токаеву.
Потому что мы думаем, что если клан захватил все вокруг, то при смене лидера, и если вы ставите другого человека, это положение сохранится надолго. Это заблуждение. Заблуждение заключается в том, что так как вы выстроили пирамидальную систему со смены главного лица, при том, как первое лицо меняется и вся пирамида. И ваш клан, как человека, который когда-то был у власти, он так само будет отодвигаться, потому что таков закон, выстроенный в этой системе. Это первое. Второе. А есть ситуативные буквально моменты, те моменты, которые были связаны с тем, что клан Назарбаева уже всех достал. Они были и остаются очень жадными людьми и не очень образованными. И эта проблема, связанная с тем, что вся та остальная часть элиты, которая тоже есть, у которых тоже есть ресурсы и есть амбиции, но они, конечно, были несопоставимы, эти ресурсы, с кланом Назарбаева, вся остальная элита, она уже, я бы сказала так, видя всю эту ситуацию, была возмущена этим. Это первое. Второе. Воспитывая жадность в своих чиновниках и в своих последователей, не удивляйтесь тому, что они со временем захотят у вас сразу все отобрать. Если ты так выстроил систему, как систему, построенную на коррупции, не удивляйтесь, что вас же эти же коррупционеры завтра же как бы и съедят. Это суть вот этой власти, построенной на таких низких стандартах, я бы сказала так. А что касается Токаева, у него была очень хорошая репутация и аппаратный вес. Аппаратный вес предполагает не только то, что за вами хорошее министерство большое, а аппаратный вес предполагает, что вы за столько лет работы. Токаев в свое время был приглашен в качестве первого заместителя министра иностранных дел, будучи очень молодым человеком, очень молодым дипломатом, так как он продолжает оставаться таким же, полиглот, очень образованный человек, очень опытный дипломат, прямо очень опытный дипломат, опытный, я бы сказала так, функционер. И люди, кто с ним работал, а в том числе и люди, которых он когда-то подбирал в качестве своих, я не знаю, работников, подчиненных в Министерстве иностранных дел, фактически внешнеполитическую службу Казахстана построил именно Токаев. Соответственно, все успехи внешней политики, которые приписываются Назарбаеву, на самом деле, это заслуги во многом, это заслуга именно Токаева. Сама служба МИДа была построена именно Токаевым. Сам МИД, здание МИД даже было построено Токаевым, потому что он ее строил в Астане, он следил за этим зданием, за этой стройкой, и так далее и тому подобное. В мире дипломатии он достиг фантастической высоты. То есть заместитель генерального секретаря, следующая какая позиция? Генеральный секретарь ООН. Это уже вообще. И с Гутерришем они, кстати говоря, в очень хороших отношениях, коллегиальных отношениях. Это значительно облегчает многие задачи, кстати говоря. Поэтому за Токаевым была хорошая репутация и хороший аппаратный вес. И когда Токаева назначили президентом, бюрократический аппарат через какое-то время полностью перешел на его сторону фактически. За исключением силовиков и родственников Назарбаева, которые находились на ключевых позициях, в основном в силовых структурах. Еще один момент. Он не жадный и не коррупционер по казахским меркам вообще. Сколько бы ни искали на него компромат, нашли 1 миллион швейцарских франков в швейцарском банке куром насмех в Казахстане. Куром насмех в Казахстане. Сын его работает за границей, супруга, с которой он разошелся в Москве, он женат на своей работе. Все. Когда он пришел к власти, окончательно уже после протестов, когда они стали принимать законы, он принял закон о том, что родственники президента не могут занимать высокие государственные должности и не могут занимать высокие позиции в квазигосударственном секторе экономики. И был уволен его брат, и был уволен его племянник. Пригоже. Да,
Да, это не отменяет того факта, что он все еще продолжает оставаться консервативным, авторитарным лидером. Ну, по определению, я имею в виду, по определению по Конституции. Вот. Но все это не может не привлекать внимания. Но есть другая проблема с политической культурой. Это даже не проблема самого Токаева, хотя она отчасти его касается. Это касается казахского общества. Стремление сделать из президента опять культ личности, это, понимаете, в людях просто как бы неизживаемо. Это все к вопросу политической культуры. Их никто не заставляет, они сами это делают. И вот то, что я наблюдаю, и то, что вызывает раздражение у казахской интеллигенции, да, это все-таки движение опять. Уже у Токаева починається стварацца новый культ особы. Не им. Разного рода инициативным группам. Пока еще ничего не назвали именем Токаева, потому что, дай бог, избавиться от того наследия, которое было. Имени Назарбаева, лиха беда начала, как говорится. Я надеюсь, что Касым-Жомарта Кемелевича хватит как бы вот этого чувства реальности с тем, чтобы не скатиться в этот культ личности. Что он не поддастся этому яду. Что яд страшный. И наркотик, я бы сказала так. Наркотик страшный. Надеюсь на это, на его этос. А як ви думаєте, Лукашенко може пойти шляхом Назарбаева і у певний момент вибрати переємника? Нет. Чому ви так думаєте? Потому что он не такой, как Назарбаев. Потому что ему не хватает гибкости мышления. Будет так, как я сказал. Это первое. Второе. Он не занимается самообразованием. У меня к нему большая претензия и большой вопрос. Сколько книг он прочитал с того момента, когда пришел к власти? И что он читал? Кроме учебников младшего сына. Назарбаев занимался самообразованием все время. Конечно, он не доктор наук, хотя ему в Москве лизоблюды сделали докторскую степень по экономике. Но он читал. Это было видно, что он читал. По крайней мере, он занимался самообразованием. Он искал примеры за пределами совка. Там его, например, этим идеалом является Ли Кван Ю, да? Идеалом как бы лидера, который смог реформировать систему и построить такое общество и государство, которое является абсолютно современным. Ли Кван Ю для него его идеал. Я так подозреваю, что про Ли Кван Ю ему этот Токаев рассказывал, подсунул ему, как говорится, этот пример. Потому что как раз Токаев начинал, по-моему, с Сингапура. Потом сразу в Китае, и уже в Китае уже как такой был. Более постоянно у него уже работал. Туда он, по-моему, распределение получил после МГИМО, после окончания МГИМО. А хто може стати переємником Лукашенки? І коли? Я так розумію, ваша позиція тільки після смерті. Да. Вот если сейчас произойдет это, да, например, он там упадет, и ему будут говорить, вам нужен преемник или какой-то там зам вместо вас, исполняющий обязанности. Я думаю, что из всего окружения он сам бы выбрал крутого. Исполнительный, послушный, без креатива, но как бы просто абсолютно преданный и так далее. Если говорить о преемнике после, то это надо смотреть, какая будет расстановка сил к тому времени. Главное, кто договорится с министром внутренних дел. Потому что министр внутренних дел будет контролировать улицы и ситуацию. А детей вы не разглядаете? Нет. Чему? У них нет веса аппаратного. У Виктора Он Лукашенки? их не готовит. Викторе, я думаю, что он разочаровался. Или он не хочет рассматривать в качестве преемника. За Виктором Лукашенко нет аппаратного веса. Этот аппаратный вес был фактически, я думаю, рассеян после 2020 года, когда Виктор фактически попал в опалу. Если вы помните, его же убрали с Совета Безопасности, поставили на Олимпийский комитет. Но это, конечно, в переводе с бюрократического на нормальный язык он попал в опалу. А хто, на вашу думку, апроч Крутого, зараз самая впливовая особа в оточении Лукашенко? Крутой не самая влиятельная фигура. Именно поэтому Лукашенко и мог бы его и выбрать.
самая влиятельная фигура сейчас в его окружении, вернее, я бы сказала так, круг влиятельных особ, у которых влияние падает и поднимается, да, капиталы так немножечко аппаратные. Вот. Была Качанова, конечно, но именно что была. Ее ставки пошли вниз, ставки вверх пошли у таких людей, как Петкевич и Рыженков, это очевидно. Может быть, кто-то еще, но это то, чего я тогда не вижу. Я, как и вы, вижу только то, что есть в открытом доступе. Як ви думаєте, навіщо Лукашенко достав з шафи Пяткевич? Инстинкт самосохранения ему подсказывает, что ему нужен сейчас такой человек, что ему не нужны вот эти вот лизоблюды, пропагандисты, которые там сотворили культ, вот, но при этом никак не могут ему помочь в решении его насущных проблем. Ему нужен очень прагматичный человек, который умеет договариваться. Я думаю, что именно в этом смысле. Да, и, конечно, абсолютно преданный ему, доказавший преданность личную. Я думаю, что да, в этом смысле Наталья Петкевич подходит идеально. А як ви думаєте, що зміниться у МЗС з приходом Рыженкова? Сложно сказать, у меня, к сожалению, с МИДом вообще сейчас никаких связей, контактов нет. И я думаю, что даже если я попытаюсь найти своих выпускников, они не выйдут со мной на связь, потому что это небезопасно. А як ви думаєте, він може целити у президенти? Да. Да. Он мне напоминает Павла Павловича. Высокий, амбициозный, достаточно напористый. Я бы сказала, супер напористый. И он национально, не сказать прям ориентированный, но я помню про него кое-какие моменты. Які? По-перше, это что касается отмечания БНР 2018 года и придания БНР немного другого все-таки статуса, потому что там отношение к БНР во время правления Лукашенко, оно же менялось. Были годы вообще полного там отрицания и прочее. Вот. И попытка как-то вернуть БНР в национальную историю, да, если вы помните 18-й, да, год, отмечания столетия БНР, вот, к этому отчасти причастен Рыженков, по крайней мере, одну какую-то служебную записку он по этому поводу писал, это я знаю. Вот. Но это была, по-моему, не очень закрытая информация, насколько я помню. Тобто він підтримав? Я думаю, что на тот момент просто, когда это был период диалога, он, по крайней мере, пытался из этого выжать что-то, да, для Лукашенко. Он всегда про Лукашенко. Вот. Но то, что он не является отъявленным противником этого или горячим сторонником русского мира, это абсолютно точно. Вот за это можно ручаться, да. В то время как Качанова – это как бы именно агент русского мира в верхах. Самый высокопоставленный, кстати говоря, агент русского мира в верхах. И ее кадровая политика, и ее как бы открытая позиция буквально, она просто подтверждает это, доказывает. А як ви думаєте, чому у гэтым гістарычным моманце менавіта крутога Лукашенка прызначыў кіраўніком сваёй адміністрацыі? Чтобы он, наверное, выполнял то, что должен делать, то, что ему будут говорить. И в этой ситуации как раз Петкевич как очень сильная персона, но ее не назначают на позицию главы администрации, вот, а назначают Крутого, чтобы над ней был кто-то, как говорится. Я думаю, что вот это именно в паре было решение. Не отдельно, а в паре. Вы былі знаёмыя з экс-паслом Беларусі ў Германіі Денисом Сидоренком. Ён выкінуўся з акна не так давно. Что гэта быў за человек? Я с ним не была знакома близко. Я впервые с ним познакомилась, когда он читал... Были такие курсы для дипломатов, типа повышения квалификации в МИДе. И туда отправляли не только студентов, но и преподавателей. В частности, я вот в рамках повышения квалификации пошла в МИД, и там я видела Сидоренко и задавала ему весьма острые вопросы. Мне показалось, что он человек абсолютно... Ну, понятно, что он лояльный, в МИДе других не держит, лояльный, но, помимо всего прочего, он достаточно боязливый. Ему было очень неудобно отвечать на мои вопросы. Он боялся откровенно отвечать на мои вопросы, потому что я задавала вопросы про 2006 год, про 2006 год, про то, что дальше.
а что дальше, а что будет там, ну и так далее. То есть это все было связано. Мои вопросы были связаны с последствиями, да, площади 2006 года. Ему было очень неудобно отвечать, он уходил от ответа, он буквально, ну, мне показалось, что он такой очень боязливый человек. Он такой ведомый. Мне так показалось. Я не хочу ничего плохого говорить о людях умерших, там у древних говорят, да, либо ничего, либо хорошо, но мне казалось, что он человек ведомый, он абсолютно аппаратный, такой системный. Вот. И мне, конечно, что-то с этим посольством в Германии все плохо, конечно. Предыдущий посол, как вы знаете, умер от заболевания, вот, и этот посол тоже. А як ви думаєте, що його вимусило скончити таким чином свій шлях? Возможно, действительно речь идет о давлении. Не знаю, насколько там это все было организовано, но как система репрессий сейчас организована. Но МИД это вообще как бы они там под двойным, да, давлением. Не знаю, в чем они там его заподозрили или что, вот, но вполне возможно. Плюс ко всему, если вы не очень так устойчивы, длительное время находитесь в стрессе, так этому достаточно одного толчка, чтобы подтолкнуть человека к пропасти. Хотя, с другой стороны, мы пока же не имеем точной информации, что случилось. Но, к сожалению, вот такие слухи ходят, да. И это очень тревожный знак, и этот знак свидетельствует о том, что дипломаты белорусские работают в, наверное, очень тяжелых условиях. И эти условия, по всей вероятности, могут принудить к таким вещам. Я не знаю, что там сейчас конкретно происходит. Знаю только, что те люди, которые разделяли протестные настроения, они были либо уволены, либо уволились сами. Потому что их ведь принуждали участвовать в пропагандистских кампаниях так само за пределами страны. Особенно это касается европейских посольств. А вот то, что Макей помер сам, вы верите? Нет. Не очень верю. Могу поверить в то, что его там хватил удар, например. Но что его довели, да. Я в это верю, потому что он был в достаточно тяжелом психологическом состоянии. После выборов 2020 года есть у меня такая небольшая информация, но я не буду об этом распространяться. Ну и его вид показывал, что он... Ну, дипломаты многие свидетельствуют о том, что он в таком был грустном настроении, скажем так. У який момент ви вирішили вивчати білоруську мову? Когда мой сын перешел на белорусскую мову, он сделал это намеренно, наверное, в 22 году, может быть, раньше чуть-чуть. И его задела, насколько я поняла, история с Дашкевичем, задержание и говори на нормальном языке, да? Били, говори на нормальном языке. Это, видимо, для моего ребенка стало после, ну, как бы такой триггером. Он, как и все белорусские минские школьники, он не очень хорошо относился к белорусскому языку, потому что плохо преподавали. И когда я начинала говорить о том, что у тебя отец белорусскомовный, ну, дома царит материнская мова, это точно. Ну, а кто мать? И что она говорит? И она говорит по-русски, да. Вот. Я когда периодически пыталась его к этому делу приобщить, ну, будучи подростком, вообще как бы слово родители – это не авторитет, это возрастная вещь. Когда он стал студентом, ему как бы было вроде как не совсем до этого, но у него были хорошие друзья, кстати говоря, студенты факультета международных отношений, так получилось, вот, некоторые из которых были белорусскомовные принципово. И возле него это было такое открытие, да, вот, что можно быть принципово белорусскомовным и при этом быть весьма поспяховым, паспяховай дзяўчынай, напрыклад, яго одна из подруг, сяброўк, прабачце. И вот его шлях меня подвел к тому, чтобы я тоже должна, я не должна тянуть назад, да, его буквально. Ну и когда произошло нападение
России на Украину. И в первый же день войны бомба упала на улицу, где живет его любимая тетя с дядей, единственная родня живая. Я поняла, что у него прямо произошел такой shift, да, переключение. И он мне говорил о том, что русский язык – это язык насилия и войны. Все. Он просто переключился. Час от часу он следует за моей вот этой как бы привычкой идиотской, да, говорить по-русски, он со мной говорит по-русски. Но все публикации он пишет только на 2 языках, на белорусском и английском. При том, что он плохо знает белорусский язык, он его стал как бы подтягивать. Но это прямо буквально такое как бы выбор. Это выбор, прямо выбор и акт воли. Вот. А ён усведомляе себе белорусом ці казахам? Конечно, белорусом. Он же, когда был маленький, в саду учил это стихотворение «Я белорус, стамоха на Руси». Конечно, белорусом. Но это не означает отказ от казахской части идентичности. По кухне он казах, естественно. Кто готовил, кто растил. Вот. И никогда он не будет этого отрицать, от этого отказываться. И мусульманскую традицию он уважает. Он не мусульманин, он христианин, он крещенный. Я настояла на том, чтобы моих детей крестили в той церкви, в которой и вся семья Терешковичей. Вот. Но они вообще-то не религиозные люди, безбожники просто, и все. Вот. Там старая традиция. Но это был мое желание, чтобы они чувствовали себя в Беларуси частью этого общества. Чтобы они были частью этого общества. А казахскую мову вы ведаете? Я ее стратила, фактично. Потому что, когда я была маленькая совсем, меня бабушка растила, воспитывала до 3 лет, но потом она была уже достаточно старенькая, и ее пришлось разгружать, и меня отправили в детский сад. Она не могла долго с этим смириться. Это как бы отношения между моей мамой и бабушкой. Я даже не помню, что там происходило, но меня отдали в русский детский сад. Все. И как бы все делалось для того, чтобы у меня было русскоязычное окружение, чтобы у меня был вот этот самый русский язык, который был лучше, чем у русских. И лепшая карьера. Да, ну это именно с этих целей, из этих целей выходила. Но, конечно, в повседневной жизни, дома на кухне с бабушкой, потому что моя бабушка плохо говорила по-русски, она говорила по-казахски всегда. Вот это бытовые моменты, конечно, всегда. Но я уже больше 25 лет фактически не нахожусь в казахоязычном осероде, да, условно говоря. И я думаю, что если мне позволит моя голова, вот, все-таки надо к этому возвращаться. Сейчас есть возможности всякие разные, что к этому надо возвращаться. Если мне позволит время, сила и голова, то я буду к этому возвращаться. Вы выхоўваеце дзіця з аўтызмам. Доўгі час гэта было тэмай табу ў грамадстве, увогуле гэтай тэмы не існавала. Наколькі гэта вам, паспяховай жанчыне, якая будуе сваю кар'еру, як гэта вам было? Што за гэтым стаіць? Это был удар, несравнимый ни с чем, когда мы узнали, когда был поставлен диагноз. Вот. И я очень долго не могла с этим смириться. Я не могла даже не смириться, принять. Это принять. Я сознанием принимала, а всем остальным нет. И я буквально себя загнала вот в этом смысле в депрессию, настоящую реальную депрессию. И сама себя, вернее, муж мне очень тоже помогал, вытаскивала из этой депрессии очень долго. Вот. Но успешно. Я из этого вышла успешно. Это сейчас для меня является тем вызовом, с которым я справляюсь и буду справляться, который заставил меня изменить отношение к жизни и к людям кардинально. Для меня гораздо важнее стали вещи, которые ранее казались само собой разумеющимися, которые меня будут сопровождать всю жизнь. Наверное, у меня нет теперь такого стремления гордиться,
или там хвастаться, или там требовать от своих детей достижений каких-то. Я открыла для себя совершенно другой мир. Вот мир, в котором есть люди, которые преодолевают себя каждый день и каждый час, которые находятся для себя в достаточно агрессивном окружении и среде. Не в смысле, что на них люди бросаются, а в смысле, что буквально все. Звук, свет, чужой человек, запах может выбить из колеи просто там, я не знаю, насколько. И мы со всеми этими вещами работали и продолжаем работать, потому что он не лечится. Это навсегда. Это пожизненная реабилитация 24 часа в сутки. Это даже не марафон. Такого марафона нет. Поэтому моими героинями стали матери таких же детей, которые смогли не только это преодолеть, но и создать инфраструктуру для реабилитации своих детей и чужих, других чужих детей. И я через это познакомилась с прекрасными белорусками, с успешными женщинами. Они успешные, они энергичные, они изобретательные, креативные, терпеливые, святые, просто святые, вот, которые положили свою жизнь. И знаете, вот это не на жертвенный алтарь ты кладешь свою жизнь, а смогли сорганизовать свою жизнь таким образом, чтобы получать от этого еще и радость и удовольствие. Потому что всегда воспринимались, это такая стигма, да, всегда это воспринималось как что-то, что надо прятать, чего надо стыдиться, что надо, и что ты вот, это да, комплекс жертвы. Это самое страшное, что может тебя, в общем, действительно вот загнать буквально. Некоторые мои коллежанки, подруги, они гораздо быстрее смогли с этим справиться. Я справлялась с этим дольше, и мне было сложнее с этим справиться. Но это моя проблема была. Вот, поэтому это опыт, ни с чем не сравнимый опыт, который всегда со мной. Є щось, чому ви навчилися від своєї дочки? Конечно. Любить розовое, например. Вот. Быть более женственной. Что еще? Да многому я чему научилась. Я вообще очень многому от нее научилась. Любить цветы. Прямо в разных видах. Там, на платье, там, на еще чем-то. Любить яркие цвета. Бегать, прыгать на батуте. Что еще? Що для її щастя? Для нее счастье – это рисование. Вот, сегодня мы возобновили, наконец, рисование. Когда я сказала, что сегодня начинается снова рисование, то там такой был восторг, столько было эмоций. Вот, она себя реализует через это. Но это, в общем, и то, что я могу поддерживать настолько, насколько это возможно. Пэўны канал часам называюць вас праўладнай прапагандысткай, і вы сапраўды калісьці пісалі калонкі ў савецкай Беларусі. Да. Як вас тады занесла? К вопросу, кстати говоря, о том, что для того, чтобы заниматься реабилитацией детей и аутистов, для этого нужны средства, причем очень серьезные средства. Вот. И я в поисках заработка обращалась ко всем, что я могу, как я еще могу, там, кроме того, что я преподаю. Вот. И мне предложили быть колумнистом в Советской Беларуси. Вот это нашли, они нашли то, что я параллельно была колумнистом в нашем мнении у Валерии Костюговой. И это происходило параллельно. Вот. То есть я писала у Леры, и я писала в Советскую Беларусь. Писала в Советскую Беларусь еще и потому, что по международным отношениям и внешней политике там были публикации отвратительные, а Советская Беларусь – это то, с чего начинается утро каждого чиновника. Вы думаете, она читает ее? Должны. Не знаю, не могу ответить. Должны. Некоторые старые, в возрасте люди, они, да, это делают. В районах тоже делают, я с этим столкнулась.
Вот, поэтому я нашла для себя такой компромисс внутренний, что если я пишу в Советскую Беларусь, то я пишу не фуфло, естественно, пропагандистского плана, а я пишу то, что я действительно думаю. И у меня было столько конфликтов с замредактора главным. По этому поводу они меняли, вносили изменения в мой текст, и я видела свою статью с другим концом. Вот. У меня были такие истории. Мой компромисс заключался в том, что я должна использовать все мне возможные каналы с тем, чтобы доносить и транслировать свое знание, потому что знание, экспертиза по международным отношениям и внешней политике устами пропагандистов, настоящих пропагандистов, я никогда не была пропагандисткой, это реальный трэш. Это вот все, что мы сейчас слушаем, то, что говорит там Петровский, Дермант, тот самый Шпаковский, Гиген. Они все это говорили то же самое, просто их никто не слушал. Мы не были в конфликте, и никто их не слушал. Никому они были неинтересны. Все то же самое говорил Гайдукевич. А я с ними со всеми так или иначе пересекалась и была знакома. Я с ними не дружила. Ну, так, я же не могла там вместо «привет» говорить там «пошел» там, и так далее. Конечно, здоровалась. И знаю, что это просто там люди, но вот такие вот в голове там просто ад вместо международных отношений. Поэтому я использовала все возможные каналы и даже принимала участие в ток-шоу, в разных ток-шоу на ОНТ и БТ, посвященные международной проблематике и международной тематике, где я так жарко спорила буквально до ругани с Гайдукевичем и со всеми там, кто там был слишком, вот именно что слишком. И моя позиция, она была нацелена на просвещение. На просвещение. И тогда это было возможно, потому что это был период диалога. Говорить не всю правду, но не говорить ложь. Вы знаете, такие, как это, полутона. Но я всегда говорила то, что я думаю. Единственная священная корова был, конечно, Лукашенко. Но я его всегда отождествляла с национальными интересами, его позицию с национальными интересами, и всегда возвращала людей к национальным интересам. В чем заключаются наши национальные интересы? Наши национальные интересы заключаются в продвижении белорусского экспорта туда-то, туда-то и туда-то. И чихать, и плевать. Как бы, какие там события происходят там, в Украине или в Грузии или еще где-то. Какое нам дело? Принцип прагматизма – это должен быть базовым принципом внешней политики для продвижения белорусского экспорта на внешние рынки. Это то, что я все время проговаривала. Это был мой железный аргумент против любой пропаганды, которые говорили, как мы можем сотрудничать с этой там, Грузией там, или там, с этой Украиной. Вот я всегда говорила, какое вам дело вообще? Это их внутренние дела. А кольки в Советской Беларуси платили за одну колонку, так прикольно? Я не помню, но больше, чем наше мнение. Ну, я просто сейчас действительно реально не вспомню. Но больше. А вам трошки соромно сёння за гэты факт в вашей биографии? Нет, не соромно. Потому что я всегда писала то, что я думаю. Я говорила то, что я думаю, я писала то, что я думаю. И никогда не врала намеренно. Это главное. У який момент вы вырашили пойти в политику? Оно как-то странно, само собой, что ли, получилось. Летом 23 года Виталий Ромашевский, с которым мы уже к тому времени по всяким разным проектам сотрудничали, он попросил меня войти в состав Координационного совета для того, чтобы войти в состав Международной комиссии именно из-за экспертизы. Когда встал вопрос о выборах в Координационный совет, Виталий мне предложил стать лидером списка, потому что он сказал, что я уже достаточно известна публике, вот что у меня как бы есть такие хорошие шансы провести список на выборах в Координационный совет, и я согласилась. Як вы ўвогуле сышліся з Рамашэўскім? Потому што ў яго апазіцыйным асяродку даволі спрэчная рэпутацыя. І не ў пазітыўны бок. Я это знаю. Но Ромашевский был одним из немногих людей, которые, когда мы с Павлом переехали сюда, который нас поддержал.
и помог нам с организацией нашей собственной инициативы Белорусской ассоциации образования и науки. И когда вы слышите мнение одно, а когда вы видите и получаете помощь этого человека, это совсем другое. Возможно, что-то и было у кого-то когда-то, я не отрицаю этого, но я всегда составляю мнение о людях сама. Сама. Меня сложно бывает убедить, если нет доказательств. Доказательств представлено не было. Please, на стол, факты, задокументированы. Это очень важный момент, потому что это вообще, в принципе, вопрос о негативизме в белорусской политической среде. Многие вещи оправданы, да, я понимаю, но очень много вещей есть неоправданных. Буллинг, составление какого-то негативного имиджа, там... Але гэта пытанне інстытуту рэпутацыі, які павінен быць. Да, это и институт репутации, и это еще и ответственность. Если вы делаете заявления такие, особенно публично, как бы обижаете, да, оскорбляете человека, вы должны отвечать за это. Вы должны доказывать, что это действительно так, а не просто сплетни. Вот это самое страшное, что я увидела. Когда, например, Поздняк говорит про Тихановскую, что она агентура. Этого достаточно для того, чтобы поверить в то, что она агентура? Или когда про Бабарыку говорили, что он, кто-то там, не помню, «Пятая колонна» или что-то там про него, не помню, говорили. Ну, понятно, в связях с Москвой. Просто на основании того, что он являлся главой банка, там, московского филиала какого-то там связанного. Что это за аргументы вообще? Гэта, дарэчы, это добрый аргумент, просто тому, што у газпромаўскай структуры не можа стаяць выпадковы чалавек. Бо гэта не значыць, што Бабарыка агент Кремля, але сувязі з Москвой все-таки відавочны. Так у нас вообще вот этот вопрос связи, он такой, знаете, странный. Люди вообще, в принципе, находятся в связях друг с другом, разных связях, удивительных связях. Вообще, как бы, там, брат на брата идет гражданская война, понимаете? Они в кровных связях находятся. Мне кажется, что вот эта проблема нашей политической культуры заключается как раз именно в том, что мы не ценим людей и не уважаем человека. Прежде чем сказать про него такие вещи, необходимо предоставить доказательства. Это потому что это подсудное дело вообще на самом деле. Когда там говорят о том, что ты там какой-то там агент или с кем-то там связан, грязно намекая на что-то, очевидно, ставя своей целью, как бы, ну, политическую цель, да, ставя в первую очередь. За такие поступки люди должны быть наказаны. Они должны отвечать, я имею в виду за бездоказательное утверждение. Это вот как раз в белорусской политической среде это просто бурным цветом цветет. И я даже один свой пост написала: все мы агенты КГБ. Все мы агенты КГБ. Давайте будем честны. Мы все агенты КГБ. Что это значит? Это значит, что мы раз или два в жизни, чем старше мы становились и жили в Беларуси, мы сталкивались с ними. У меня выпускники есть агенты КГБ. Я их учила. Они были моими студентами. Ну, это же не значит, что все агенты КГБ. Это же сарказм на самом деле. Это же сарказм. И это мой был ответ Зенону Станиславовичу относительно Светланы Тихановской. Или про Марию Колесникову говорили о том, что странно, что ее до сих пор не задержали. Негативизм такой. Странно. Я пишу о том, что вот раз не сидел, значит не мужик. Это вот у нас в Алмате такое было. Не сидел, значит не мужик. Говорю, все, говорю, то есть получается, если ее не задержали, значит что-то с ней не так. Значит, там договорняк. А теперь довольны? Довольны? Теперь она мужик, условно говоря. И поэтому я не составляю мнения на основании слухов и обвинений бездоказательного характера. Потому что я знаю, как это развито в белорусской политической среде, особенно оппозиционной. А што вы яшчэ зразумелі, калі перасталі быць проста палітолагам, то бок проста назіральнікам працэсаў, а як бы выйшлі ўнутр? Вы становитесь сразу объектом разного рода как бы мыслей и чувств
людей, которых вы не знаете. И вот это для меня было, наверное, самым новым и страшным на самом деле. Потому что когда вы не знаете людей, а они к вам как-то относятся, они про вас что-то думают, или тем более испытывают к вам какие-то чувства, там, я не знаю, неприязни, восхищения, там, ненависти даже. Вот. Это реально становится страшным. Почему? Потому что мы с вами привыкли, в обычной жизни мы выстраиваем с вами отношения с людьми, с которыми мы коммуницируем, да, видим и как бы соотносим, да, наши, там, я не знаю, взгляды, вкусы, настроения. А когда вы людей не видите, они к вам испытывают чувства или мысли, это для меня оказалось вот как бы самым странным открытием в этой связи. Второе открытие, которое я для себя сделала, политика – это не про рациональное, это все страсть. Страсти далеко не высокого порядка. Какие это страсти? Это зависть, это вот эта конкуренция, да, которая вызывает. Это зависть, это, возможно, неприязнь, это желание человека принизить, это желание как бы возвыситься тоже не очень хорошее. Но это необходимо, потому что если вы лидер, вы должны победить, вы должны доказать, чтобы за вас голосовали, вы должны достичь какого-то там уровня, за кого больше голосов отдано. Ой, за меня мало отдано, за него отдано больше. Почему? Вопрос всегда, да, задается. Почему? И ответ, первый ответ, который приходит вам на ум, не то, что я что-то не так сделал, а что-то там у него. Вот. И дальше, понимаете, все зависит от вашего воспитания и того, как вы можете справиться с собственными демонами. Наши демоны – это наше тщеславие, наша жадность, наша неуверенность в себе или, наоборот, излишнее самомнение о себе. Вот это все наши демоны. И эти наши демоны, они нам шепчут в этот момент. Дело в том, что ты-то прекрасна и замечательна, но у него ресурсы. За ним команда, за ним деньги, за ним то, пятое, десятое. На него обращают больше внимания, потому что он мужчина, выше ростом, все время в галстуке, говорит уверенным тоном, а ты маленькая, худенькая, ресурсов у тебя нет. Все время говоришь «мне кажется» или «я думаю». Не говорите вот в таком императивном ключе, не носите костюм, у вас нет галстука, недостаточно роста и хорошего голоса громкого. Вот, то есть вот в этот момент вы должны себя просто остановить. Когда вы себя сравниваете со своими конкурентами, оппонентами, вы должны себя остановить и сказать: стоп, это демоны, это все нерационально, это все страсти низкого порядка. И если самый лучший путь в этой связи это рационализировать процесс максимально. То есть смотришь на свою программу, смотришь на программу противника, вырабатываешь свою систему аргументации, да, вот ты идешь на дебаты, и ты вырабатываешь свою систему аргументов, предполагаешь, какие он тебе будет задавать вопросы, уже закладываешь свои ответы в эти предполагаемые вопросы, готовишься. Морально, готовишься интеллектуально, рационализируешь процесс максимально. Конечно, есть многие вещи, которые мы не можем контролировать, но тем не менее можно попробовать это выровнять. Там, я не знаю, рост сложно выровнять, внешность можно немножко над ней поработать, там, над голосом, да, поэтому так важно в политике там, риторика и так далее. Эксперты, они просто не знают, что они живут в раю. Политики живут в аду. Если есть в политике рай и ад, рай – это для экспертов, ад – это для политиков. Вы спускаетесь вот туда, в огненную яму политическую, из экспертных, высоких, белых, замечательных облаков. Я ў гэтым апісанні ўгадваю Паўла Латушку. Як вы да яго ставіцеся? Вот, про эти демоны я вам рассказывала. Есть внешнее, вот то, о чем я говорила. Мне было сложно и тяжело конкурировать с мужчиной. Я не думаю, что он даже меня воспринимает как конкурента по многим причинам, в том числе по причинам объективным, ресурсы, про голоса, которые как бы расставляли все на свои места. Вот. Но мне было сложно, потому что мне тяжело говорить с мужчиной, который не использует в своей речи сослагательное наклонение, который даже не сомневается в том, что говорит. Хотя это может быть и далеко не
Истина. да, я бы сказала крепче, но уже пожалею. Вот. Второй момент. Мужчины соперников не жалеют. Нет вот этой жалости, нет вот этой вот... Это, по их мнению, наверное, все-таки слабость, я думаю. Нет вот этого момента, когда ты видишь, что человеку тяжело, и это может быть вот тут женское. Эмпатия такая. Да, ну ты же не будешь добивать, да? Ну, нехорошо добивать, потому что, ну, как-то вот сочувствие, да, вот этот вот момент. В политике это исключено. Ты должен добить. Не в смысле там с дубинкой добить, в смысле интеллектуально. Ты должен, потому что это борьба. Борьба не предполагает такого рода чувств. Вот. И я себя на этом ловила, но вы знаете, я же там себя на ходу не будешь переделывать. Но это я посчитала, что то, что мы считаем достоинством, эмпатию, да, сочувствие, в политике это недостаток. Для политической борьбы это неприемлемо. Ну, в смысле, человек же не упал в сердечном приступе, поэтому ты его не добиваешь, но с точки зрения интеллектуальной нет места жалости здесь. Ты должен настоять на своем, завершить, поставить эту точку, победить буквально, да, вот это вот победить буквально, потому что речь идет о голосах. Как там победитель получает все. Вот. И вот это для меня было тяжело. Потому что вы встречаетесь с лидером и человеком, который заточен на это, а ты заточен вообще на другое. Как вы думаете, знаете, вот как можно задавать вопрос своему конкуренту с фразой «как вы думаете?» Нельзя. Такие вещи нельзя. А я это делала. Как вы думаете? А что вы считаете? А я считаю. По моему мнению. Нет, не по моему мнению. Я уверена. Я не думаю, а вот я уверена, будет так, так и вот так. Голосуйте за меня, потому что я знаю, 100% знаю. И, понимаете, это совершенно другой дискурс абсолютно. Как откажешься от своего нутра? 25 лет, да, ты там, я так думаю, там, по моему мнению, это же прямо вот здесь вшито буквально. И вот этот момент, конечно, именно в столкновении, в дебатах именно с Павлом Павловичем, я это ощутила остро, как свой недостаток. Моя экспертиза, моя академичность – это недостаток в этот конкретный Політичній момент. боротьбі. Да, в этот конкретний момент. Многі лічаць координаційну раду непотрібним утворенням. Як ви для себе тлумачите, навошта вам гэта? Я вам даже больше скажу. В свое время, когда я выехала из Беларуси в 22 году, стала давать эти стримы, да, вот на Еврорадио в частности. И я на Еврорадио тогда сказала, и на Белсате говорила о том, что нам надо создавать правительство в изгнании. И потом мне Мацкевич Света сказала, что ну ты настаиваешь на создании вертикали, да, а если будет вертикаль, ты понимаешь, что это такое, да? Ну как бы мы старые демократки. Вот, я говорю, ну конечно, я понимаю, что если есть вертикаль, должна быть горизонталь, а горизонталь это должен быть репрезентативный орган, а какой репрезентативный орган, рожденный 2020 годом? Конечно, Координационный совет. Я говорю, где он? Фактически его нет, потому что разогнан там, ну, и так далее и тому подобное. Я стала говорить о том, что нужна реформа Координационного совета, нужно, чтобы создавался репрезентативный орган гражданского общества. Было бы вообще замечательно провести бы выборы, да, как бы среди белорусов. Вот. И эту идею я бросила в массы, что называется. Поэтому что такое Координационный совет? Это горизонталь, которая должна противостоять вертикали, не давая вертикали застыть в ее, так сказать, самолюбовании. По вашим коментарям у Фейсбуку можна подумати, що ви вже розчарувалися у певному сенсі КР третього скликання. Що вас не задовольняє? Дело не только в том, что сложилось так соотношение сил внутри Координационной Рады, хотя это влияет, конечно. Проблема заключается в том, что Координационный совет, с моей точки зрения, теряет свою независимость, самостоятельность, потому что иногда мы смотрим на людей, и я не могу понять, он член Координационного совета в данный момент или член кабинета? Павел Латушко. Не только. Но и Мацкевич.
Валерій Мацкевич, например. Алина Ковшик, хотя она, конечно, как бы дистанцируется максимально, я это вижу, но все равно. Хорошо, спикер Координационного совета, спикерка Координационного совета, она является частью команды НАУ. Я ей поставила этот вопрос перед Анжеликой, мы с ней хорошо коммуницируем на самом деле. Но я поставила этот вопрос, потому что И мы должны ставить эти вопросы не потому, что мы в хороших отношениях. Это вообще все хорошие отношения, вся эта хорошая коммуникация – это одно, а принцип – это другое. Принцип – это как раз про то, что даже Платон не друг, но истина дороже, в конце концов. И вот это вот междусобойчики наши, вот давайте мы не будем, что значит не будем? Когда речь идет о принципе, вы должны быть принципиальны в отношении самих себя, в первую очередь. Независимость должна быть и буквальной, физической в том числе. И об этом я говорила, и это и есть конфликт интересов, очень серьезный и существенный. Потом, когда мы увидели эту картинку протокола взаимодействия, все. Мне сразу становится понятным, что место Координационного совета на сегодняшний день снижается, зависимость его от исполнительных структур, вертикали, как сказала Мацкевич, увеличивается многократно, потому что люди в вертикали и люди в горизонтали одни и те же, и они либо на, как это сказать, на ведущих позициях, либо они неформально могут воздействовать на тех, кто находится на ведущих позициях, потому что эти являются, в свою очередь, их подчиненными. Какое разделение властей? Какая система сдержек противовесов? Ничего такого здесь просто-напросто не ночевало. В свое время Андрей Егоров подал, всеми сейчас порицаемый Андрей Егоров, подал прекрасный пример. Он же вышел из офиса, прежде чем стать спикером Координационного совета. И Координационный совет играл все-таки самостоятельную, независимую роль. Возможно, именно поэтому он стал парией, многократно там осуждаемой структурой, в которой люди работали, многие интеллигентные люди, которые не умеют ругаться, просто молчали, потому что, как говорится, не хотели лезть вот в эту драчку. А в итоге получилось еще хуже, что Координационный совет второго воскликания – это прямо притча во языцах стала, буквально. А он был независим. Но он не проходил выборы, он проходил через другую процедуру формирования. Это к нему были, первая претензия была. Но зато выборы Координационного совета третьего созыва, окей, нас выбрали белорусы, всего сколько там человек, да. Можно было этого чекать? Да, абсолютно с вами согласна. Это такой диагноз определенный, я бы сказала так. Ну хорошо, за нас действительно проголосовали, мы должны уважать, по крайней мере, тех людей, которые за нас проголосовали. А как мы будем осуществлять нашу платформу в таком положении, зависимым? Вопрос. У мяне хочу вопрос нават про тое, што наколькі правільна гаварыць пра ўладу, калі ўлады ніякай няма. То бок я так разумею, што адзіная задача апазіцыйных структур захоўваць нейкую еднасць, так, просто каб не стала ўсё гэта высвятленнем адносінаў і няспыннымі сваркамі. Тое, што мы назіралі ў КР другога склікання. То бок, што стваральнага зрабіла КР? Сейчас назирать в Координационном совете третьего созыва. На жаль. То бок, абсолютна незразумела для людзей, у чым стваральная сутнасць гэтага ўсяго. Таму што ствараецца ўражанне, што людзі збіраюцца проста высвятляць адносіны паміж сабой. А беларусам што з гэтага? Но это и есть белорусы. Это и есть белорусы, это и есть часть белорусского общества, причем активного. Тех, кого КР репрезентует. Мне кажется, здесь первое, не надо отделять этих белорусов от других белорусов, это первое, это все белорусы. Это одно, а другое, а как мы будем сохранять наше единство, если у нас не будет динамики в политической внутри? Никак. Это первое. Второе, если люди подхватили эту идею создания этих структур политических, да, я говорю, значит, это кому-то нужно, да? Значит, это кому-то нужно. Это второе. Третье, идея выстраивания альтернативной системы управления – это скорее эксперимент, чем про реальность.
это модель, это тренажер условный, да. И вот эта модель и тренажер выполняют полезную функцию учебного характера, я бы сказала так. Единственный, кто тут не ученик в определенном смысле, это Тихановская. Она приехала со своим мандатом, фактически, да, с тем мандатом, который является до сих пор неоспоримым в рядах, как говорится, нашей политической демократических сил. Вот, за нее голосовали реально, за нее Беларусь реально голосовала. Создание вокруг нее вот этой политической среды, подобной государственной, да, подобной государственной, это является одновременно и экспериментом, и моделью, и формулой самосохранения так само, а также формулой рекрутинга, поиска свежих сил. И еще раз учебная цель. Учебная цель, которую не стоит недооценивать. Это мне все напоминает детские игры, мамки, дочки с куклами, там машинки, там потом в магазины играют, там еще во что-то играют. И через игру люди учатся. Это имитация. Мы имитируем процесс, и мы через имитацию этого процесса учимся и начинаем узнавать про себя и друг про друга очень многое. Мое разочарование относится к тому, что мы слишком много друг от друга узнали. Не очень хороших вещей. Но это хорошее открытие. Я всегда говорю, хорошо, что это понарошку. Хорошо, что это не в реальной Беларуси. Теперь мы можем себе представить, как это будет в реальности. И это будет далеко не так прекрасно, как нам казалось в 2020 году. Потому что эти демоны, они дремлят внутри всех нас, несмотря на наши светлые цели демократические. И мне кажется, что мы на самом деле делаем уникальную вещь, учимся друг на друге, имитируем институты до того, как начинаем, собственно говоря, делать это в реальности. Вы таксама ў Фейсбуку загадвалі, што перасталі чытаць фактычна чат каардынацыйнай рады, тому што там кругом хамства. Маё пытанне, вось вы разумееце, што ў рэальным жыцці давядзецца размаўляць з лукашэнкаўцамі, умоўна за заронкам. І там, апроч хамства, вы не пабачыце ўвогуле нічога. То бок фактычна гэта рэальная палітыка, дзе як бы вось так ёсць. Яна брудная, яна несправядлівая, гэта барацьба за ўладу. Наколькі вы да гэтага гатовы? Мы должны поднимать стандарты коммуникации, а вот за низкие стандарты коммуникации люди должны отвечать. А у нас, к сожалению, нет возможности призывать к ответу. Это первое. Второе, готова ли я? Может быть, и не готова. Может быть, как раз именно то, что произошло вот за последние 2 месяца со мной, показало мне в первую очередь самой мой предел возможностей. Когда на тебя давят госпропаганда и давление, соответственно, там преследование уголовное относительно, ну, там собственность у меня арестована, там появление новых статей, со мной люди отказываются вообще коммуницировать, отказываются от коммуникации со мной, это я теряю, буквально теряю друзей, теряю людей. Вот это одно, это тоже очень болезненно и страшно. На самом деле это ничего веселого в этом нет. Я вот не за ту браваду, которую иногда я вижу. Вот, мне от этого не весело совсем. А второе, это когда на тебя твои коллеги так давят, и такой буллинг создается. И третий момент, это момент, когда ты сам начинаешь втягиваться в это и превращаешься в что-то подобное. И вот это, наверное, то, что, конечно, меня удивило в этой ситуации, потому что у меня было даже не тройное, а четверное давление. И да, возможно, я к этому не готова, и признание этого – это тоже нормально. Это тоже нормально. Это не значит, что другие не должны пробовать, это означает, что у меня есть предел возможностей, предел сил. Это тоже нормальное признание. Вот. Я, например, многого чего добилась за короткий период. Я показала, что это возможно. Возможно, в этом миссия только моя и заключалась, больше ни в чем. Як вы оцениваете працу Светланы Тихановской и офиса? А работу повседневную или итоги этой работы?
Повседневная работа, я ее вижу, она очень интенсивная. Многим она не видна, потому что, кто же будет наблюдать за ней каждый день, да? Дебрифы там они проводят, они очень интенсивно. Международная политика у них очень хорошо поставлена, это правда, организована. Многих вещей не хватает, возможно, это вопрос ресурсов, например. Это, конечно, вопрос отсутствия влияния на те страны, в которых находятся белорусы. Одной Тихановской, конечно, на все не хватит, а ее заменить некем, или, вернее, нельзя сделать двойника и одновременно, чтобы она присутствовала на разных мероприятиях. Есть свои физические, как говорится, ограничения. Из-за всей этой рутины каждодневной, очень много дел и так далее, может, конечно, быть упущена возможность изменения стратегии. И, например, наша справа на выборах, почему мы выбрали этот лозунг «Не железной заслоне», чтобы вывести этот вопрос не на тактический уровень, когда надо бегать и тушить пожары, а на стратегический уровень. Что это в огуле проблема. Это проблема номер один сегодня. Страну отрезают от Европы. Фактически. Как раз программа нашей справы в комплекс собрала это и выставила в качестве приоритета. Буквально. Меня же даже обвиняли в том, что почему вы не ставите вопрос о свержении режима? Раз. Второй вопрос, куда делись политзаключенные у вас? Два. То есть понятные вопросы. И я говорила о том, что и свержение режима, и политзаключенные – это общенациональная задача, это сверхзадача. Включать ее в программу политическую всех демократических сил, групп, с моей точки зрения, это какая-то бессмыслица, потому что это вообще мегацель. Это наша мегацель, над которой мы все должны трудиться. А в чем специфика нашей фракции, нашего погляда? В том, чтобы не железной заслоне, мобильности вопросы поставить на в качестве этого приоритета, выдвинуть, сформулировать это как приоритет стратегический. Насколько я понимаю, это было воспринято достаточно хорошо, судя по той платформе 2025, которую я увидела. Там оно как раз присутствует. Но теперь следующий вопрос. Как достичь этой цели? А для этого надо менять стратегию. Если будет у меня сила и возможность, потому что у меня нет офиса. Вообще никакого. У меня есть только ограничения. Если у меня будет возможность, я, может быть, разовью эту идею. А если у меня не будет сил, возможностей и здоровья, не разовью. Я всегда думаю о том, что есть и умнее меня люди. Можно просто бросить идею, а люди разовьют ее, например. Может быть, у меня такая миссия. Собственно. Што можа зрабіць КР, апозіцыя агулам для того, каб Лукашенко пачаў адлігу? Это не зависит от Координационного совета. Но это может зависеть в какой-то момент от включения, в том числе Координационного совета, в большой национальный диалог. Если такой диалог может быть начат. Если себе представить, например, что мы видим признаки оттепели, я уверена в том, что такие признаки мы сможем увидеть только после его ухода. Но вдруг у него просветление будет какое-то, и он решит перед уходом на тот свет как-то отмолить свои грехи. Вдруг такое произойдет, и начнется что-то подобное, политика диалога. Здесь возможны какие-то очень небольшие опции и окна возможностей, которые необходимо использовать. Але все равно першы крок павінен быць з боку Лукашэнкі. Конечно. Конечно. У украинцев есть замечательная характеристика отношения к Лукашенко. Человек, который контролирует территорию. На сегодняшний день территорию Беларуси контролирует Лукашенко. Я опущу все эти спекуляции относительно оккупации со стороны России. Российские войска с территории Беларуси вышли. Прямой оккупации нет. Другое дело, что, конечно, Лукашенко зависим от Кремля, но он контролирует территорию, условно говоря. Даже если его представить в качестве наместника, в смысле не белорусском заместителя, наместника, царя, даже в этом случае от него зависит гораздо больше, чем от нас сегодня.
От нас зависит в первую очередь адвокация белорусов перед западными партнерами. Это наша миссия, функция. Якою ви бачите свою будущее у Новой Беларуси? Политично. Я не молодая женщина, поэтому я не очень рассчитываю на прям какую-то блестящую, умопомрачительную карьеру. А вообще, вот, если вы говорите «видите», а я думаю о том, что о чем бы я мечтала. Я мечтаю вернуться в Минск и снова стать преподавателем, причем не на полную ставку, а на полставки. Больше времени проводить на даче, вот, и заняться каким-нибудь хобби, которого у меня до сих пор нет, но о котором я мечтаю. У меня есть такая мечта, реальная мечта, и эта мечта может, наверное, быть исполнена только в Беларуси, где я себя почувствую хорошо и свободно. А послом Беларуси в Казахстане вы не бачите себя? Ой, мама дорогая, это будет слишком большой проект. Только если что-то очень понадобится, и только год-два, и это будет при условии, что мне будет не больше 60 лет. Если мне будет больше 60 лет, все по сценарию. Преподавание на полставки, дача и хобби. Все. Мемуары, консалтинг, могу раздавать консультации, могу что-то в этом роде делать, какой-то клуб, там, я не знаю, эмигрантский, тех, кто был в изгнании там, и так далее. На свободных выборах у Беларуси за кого бы вы проголосовали? Сегодня? Сегодня и в ближайшей перспективе 50 годов. Учитывая наших ребят в изгнании? И в тюрьме. Я бы за Бабарика проголосовала. Он доказал, что невозможное возможно. И у него есть видение. И он понимает белорусов. И белорусы понимают его. Он сочетает в себе разного рода полезные качества для политика. Дай бог ему здоровья. Немногим удавалось изменить о себе мнение кардинально в моих глазах. Очень немногим. То есть так, чтобы я вот ошиблась прямо совсем. Я вообще как преподаватель с очень большим стажем, и у меня в аудитории сидело по 160 человек, через мои руки прошли уже 1000 фактически. Я себя, знаете, самомнение такое. Я прям чувствую, что я прямо знаток людей такой, прямо куда бы деться. И с Виктором Бабарико я ошиблась, причем кардинально. И я этому рада, потому что я рада как бы ошибиться в человеке в хорошем смысле, а не в плохом. Я вижу перед своими глазами эти кадры, как он разговаривал с людьми в разных местах, и как люди реагировали на него. Он ничего особенного не говорил на самом деле, но, видимо, его язык был таким близким и понятным людям. Это замечательное качество для политика. Второй момент – это его, конечно, самоотдача и буквально жертвенность. Тот, кто пожертвовал своим сыном, знаете, кто еще пожертвовал своим сыном? А в моей мусульманской традиции такой человек – это истинно верующий человек. Ну, в хорошем смысле не фанатик, да, а истинно верующий человек. И у него есть видение. Оно с ним было всегда, по всей вероятности. Он к этому видению шел, и он к этому пришел. Он сотворил невозможное, с моей точки зрения. Он не Бог, естественно, не идеален, но я бы проголосовала за него. Блиц. Тихановская целотушка. Тихановская. Чему? Потому что я за нее голосовала. Маргарет Тэтчер или Ангела Меркель? Ангела Меркель. Потолмачьте. Потому что Меркель добилась процветания для Германии, но, конечно, последние годы малость омрачили ее канцлерство. У Тэтчер было отношение к рабочему классу, и в конечном итоге это и подвело. Хотя Тэтчер, конечно, великая женщина, но я выбираю Меркель. Чингисхан или Александр Македонский? О, Боже, Александр Македонский. Потому что, наверное, мне меньше известно об его зверствах, чем о Чингисхане. Манты или драники? Манты, конечно. Манты все-таки правильно. Манты. У вас есть свой рецепт? Конечно. Я им делилась на нашей Неве, по-моему. Найбольшая помылка белорусаў у гатаванні плову? Две есть помылки.
Первое, когда заливают рис водой, не надо мешать. Вторая помылка, надо правильно резать морковку. Соломкой, никак не кружками, не полукружками. Політика чи наука? Наука. Мінськ чи Алмати? Минск. Чому? Потому что это мой дом. Потому что там мои корни, которые я пустила. Это родной город для моих детей. Где мои дети, там и я. Вы казалі пра тое, што постсавецкае пакаленне скаванае страхам. Як вы пазбавіліся ад гэтага страху? 90-е годы, наверное. А когда поступала в университет тогда? Мне было очень страшно, но я очень хотела стать студенткой исторического факультета. Я за это так билась. И я так за это молилась. И невозможное стало возможным. И невозможная ситуация превратилась в возможную ситуацию. Все-таки, да, 90-е годы на меня сильно повлияли. И мое окружение, и музыка, и друзья, и мой характер, и то, что мне повезло во многом, и то, что я пробивала головою разного рода стереотипы с малолетства фактически. Я не осознавала этого с малолетства, но так было, так случалось. И при этом я не расшиблась насмерть, как говорится. Вот, наверное, поэтому. Як бы вы парэкамендавалі беларусам пазбаўляцца ад страху? Зараз грамадства скаванае, як у савецкія часы. Ну, надо сосредотачиваться на своих победах. Маленьких, но победах. Маленьких, шаг за шагом, но победах. Верить в свои силы. Это несложно, но это и не просто, это я понимаю. Я уверена в том, что белорусы, которые остались даже в Беларуси, с которыми я периодически переписываюсь, они час от часу, тут не сразу, не постоянно, но периодически со мной связываются. Я удивляюсь тому, что они в этой атмосфере страха, они делают новые вещи. Они делают новые инициативы. Они не теряют себя и творят что-то новое. И они ждут момента. И им очень хочется быть услышанными. Я себе представляю, как им хочется быть услышанными. Возможно, я и буду периодически зачитывать с их разрешения. Я вот им говорила о том, что надо писать эссе, и я буду просто вас зачитывать. Чтобы это был ваш голос, не мой пересказ, а чтобы это был ваш голос. Люди продолжают бороться, люди продолжают творить новое, невзирая на страх. Невзирая на страх. Надо его признать, он есть, и преодолевать. И преодолевать, есть разные способы преодоления. Да? Всегда находить этот баланс между безопасностью, с одной стороны, и с другой стороны, все-таки уважением к самому себе, достоинству. Чому беларусы могуць навучыцца ад казахаў? Ой, ничему. Ничему. Нечему учиться. Это очень разные люди, очень разные народы. Казахи безбашенные, это безобразие. Это не стоит этому учиться, наверное. Они слишком долго думать, может быть. Решились, так решились. Вот такой вот, знаете, момент. Потому что белорусы, они взвешивают. Думают, может, что-то еще изменится, может, я еще рано встаю, там, туда вставляюсь, там, и так далее. Просчитывают очень рационально. Это мне дико нравится в белорусах, очень нравится. Вот. Это буквально просчеты вот эти. Но иногда, может быть, не надо так. Может быть, вот эта рискованность, да, буквально, чуть-чуть добавить вот этой рискованности. Этой такой умеренной, такой взвешенной позиции, да, она очень импонирует, мне она нравится, я это люблю, и я этому пытаюсь научиться, потому что мне не хапая, мне вот этого не хапая. Вот, но вот немножко надо иногда чуть-чуть, вот знаете, пойти ва-банк, рискнуть, не пропустить момент, не упустить момент, вот это важно. А казахи мне, знаете, они же, вот там белорусы считают, а казахи не считают до 3 даже. Што вы набылі, калі пайшлі ў палітыку? Я маю на ўвазе каштоўнасці, веды, вопыт, штосьці пазітыўнае, што вы атрымалі? Людей, знакомства. Ценного политика ничего дать не может с точки зрения ценностей и принципов. Дай Бог вам удержаться своих принципов, которые были до того. Дай Бог.
Поэтому так опасно, когда в политику приходят беспринципные люди или люди со слабой волей, со слабым этосом. Очень легко поддаться на эти страсти, очень легко поддаться этой конкурентной борьбе, желанием быть первым, захапать себе власть, максимально влияние и так далее. Вот в политике, на самом деле, скорее всего, там ценности ты не почерпнешь. Там ты почерпнешь другие качества. Там стремление к победе, жесткость в поведении, там, я не знаю, вот эту конкуренцию, конкурентоспособность, но это не совсем ценность, может быть. С моей точки зрения, это не очень ценно. Вот. А вот волю над самим собою в этих условиях, да, это то качество, которое, наверное, я бы посчитала бы не то чтобы приобретенным, но выявленным в себе, да. То есть я до сих пор, я знаю, что я человек достаточно волевой, но новую грань вот этой волевой ситуации я в себе это увидела, потому что я не готова идти на дешевые компромиссы. Я боюсь, что я вообще не очень готова к компромиссам в ущерб принципам и ценностям. Для меня слово «демократия» — это не праздное слово. Как и свобода слова — это не праздный вопрос. Для меня оказалось очень важным все это. Гораздо важнее, чем я даже думала. Вам предложат должность в обмен на демократические принципы, которые вам не стоит сегодня отстаивать. Может быть, завтра, послезавтра как-нибудь. Это я так очень обще, схематично описываю ситуацию. И в этот момент встает вопрос к вам как к человеку и к вам как к политику. Вы готовы поступиться или нет? Вас берет вверх что? Жадность. И вы думаете, что вы на этой позиции сможете добиться большего, но на самом деле вы заключаете сделку со своей совестью. Готовы вы к этому или нет? Я не осуждаю тех, которые это делают. Не осуждаю, потому что у них есть своя логика. Но я не могу. Вот это я и выяснила про себя. Что я твердолобая демократка. Я бы сказала, я фундаменталистка демократии. Вот. Ваша галоўная мара? Вернуться в Беларусь, увидеть построение демократической Беларуси, чтобы семья была рядом. И, наконец, пойти все-таки петь. У меня мечта вот это вот, вокалом заняться. Но я смогу петь только там. Здесь я не могу. Здесь я себя не чувствую свободно. Дякую вам за размову. Нема за что. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім раз на 2 тыдні па нядзелях. Таму можаце ўключыць званочак, каб не прапусціць новую размову. І дзякуй, што вы з намі.